tev pateicos, ka tu esi mans dziedinātājs, mans palīgs, mans stiprā klints, mans pamats ir manām kājām. Es tev pateicos, halleluja! Slāva tev par šo dienu! Paldies tev, kungs, ka tu esi mani atrads, ka tu mani cel, ka tu mani ieliec altārī kā dzīvu akmeni. Halleluja! Slāva tev, kungs! Amen! Saka, es esmu priecīgs, ka es esmu šeit šodien! Amen! Un panākat tuvāk! Būs jaukāk kā bariņā. Dievam patīk, ka mēs esam kopā. Labi? Panākat tuvāk. Atnāk, kad tu saka, tur Andris, Inga, tur sēdies klāt, jo tur Vīzma, tur sēžamies klāt. Nākamā rinda, nākamā sēžamies klāt. Labi? Davai. Tas būs ļoti jauki. Sēžamies tuvāk. Šodien būs jauka diena. Vajag, nu ko tur nesaprot, viņa nesaprot. Šās, pirmot budžet. Jās načālē tā. Так. Šodien ir nekāda diena. Знаешь, что сегодня за день? Svētdien. Воскресенье. Сjauki tā ir. Чудесно. Visi zin, ka svētdien. Все знают, что воскресенье. Tātad svēta diena. Значит, святой день. Svēta diena. Святой день. Krieviski tā kā augšāmcelšanās diena. Mums ir svēta diena. По-русски это день как бы воскресенье. А латвийским свято. А по-латышски это святой день. Bet nu abas divas lietas ir labas, vai ne? Obi vieši это хорошие вещи. Un principā Obi... tas viss vienalg ir no Dieva, no debesīm. И всё равно это от Бога и с неба. Mēs vienalg svinam Dievu. Мы всё равно празднуем Бога. Mēs vienalg svinam Dievu. Šodien vēl vien, vēl kāda īpaša diena. Сегодня также есть хороший день. Zini, kas šodien pa dienu? Знаешь, что сегодня за день? Šodien ir īpašs datums. 21. Septembris, ja? 21. Sentībrā. Tu zini, ka es nenotiek nekas tāpatās. Знаешь, что не происходит ничего просто так. Un Dievs Milānu atved uz Latviju. Бог Милану привел в Латвию. Īpašā laikā. В особое время. Lai mēs kopā varētu svinēt vienu īpašu dienu. Чтобы мы вместе могли праздновать один чудесный день. Es to vakar pat nezināju, ka tā ir tā diena. Я даже вчера не знал, что это такой день. Šodien ir pasaules miera diena. Сегодня день, всемирный день мира. Mēs svinām mieru. Мы празднуем мир. Visa pasaule šodien svin mieru. Весь мир сегодня должен праздновать мир. Saprotiet? Понимаешь? Un Milānē vieglāk ir svinēt mieru šeit, kur nav kara, vai ne? И Милане легче праздновать мир, праздник или день мира здесь, где нет войны. Amen. Tātad 21. septembris. 21. Sentībrā. Kopš 2001. Gada. Это начиная с 2001 года. Apvienoto nāciju organizācijas, pēc apvienoto nāciju organizācijas tiek svinēta atzīmēt kā starptautiskā miera diena. И по ООН там празднует как международный день мира. No 2001. Gada, ja? 2001. Года. Un kas te ir teikts? Es tagad ņemu to, ko pasaule raksta. Это прочитаю, что написано об этом дне. Starptautiskā miera diena ir iespēja sabiedrībai. Международный день мира это возможность обществу, организациям un nācijām visā pasaulē. И нациям во всём мире. Iesaistīties aktivitātēs. Участвовать в разных мероприятиях. Lai veicinātu miera kultūras attīstību. И чтобы способствовать развитию культуры мира. Miera kultūra. Культуре мира. Tas ir īpaši kaut kas, ja? Это что-то особенное. Ja mēs zinām, ka vārds kultūra ir cēlies no vārda kults. И мы знаем, что слово культура это развивалось от слова культ. Так как там ir saistība ar pielūgsmi, saprotat? Это имеет связь с поклонением. Lai gan pasaulē cilvēki to tā nesaprot. Хотя в миру люди этого не понимают. Kā mēs to saprotam? Как мы это понимаем? Tātad ar miera kultūras attīstību. И развитием культуры мира. Kas aicina respektēt ik viena cilvēka cieņu. Который приглашает уважать, респектировать уважение к каждому человеку. Un dzīvību pret, bez diskriminācijas. И жизнь без дискриминации. Un aizspriedumiem. И без разных предрассудков. Предрассудков, jā.
Un aktīvi iesaistieties jebkāda veida, un aktīvi iesaistieties pret jebkāda veida vardarbību. И активно участвовать против всякого вида насилия, да. Es šodien svinēšu tā apzināti pirmo reizi. Я сегодня первый раз осознанно этот день es могу праздновать. Man Dievs to atklāja šodien. Потому что Бог это открывает сегодня. Dievs to atklāja šodien. Бог открывает сегодня. Bet tas jau darbojas jau 14 gadu visu. Это уже 14-й год уже как бы этот день. Tas ir tāpat, kā mēs lasām Bībeli un pēkšņi atklājam kaut ko. Это так же, как мы читаем Библию, вдруг нам как бы откровение получаем о чём-то. Cita jau svin 13 gadus. Кто-то может уже 13 лет уже празднует этот день. Ir pēdējais laiks svinēt šo svētku. Последнее время праздновать этот праздник. Mēs esam daudz nokavējuši nesvinot šo svētku. Мы многое опоздали, не празднуя этот праздник. Miera svētki šodien. Праздник мира, покоя. Un es domāju, ka no šīs dienas mūsu draudzē vienmēr mēs svinēsim šo svētku, jo tam ir cieši svētki no Bībeles. И я думаю, мы с этого дня будем праздновать каждый год этот праздник, потому что это имеет связь с Библией. Kas vēl šeit ir teikts? Что ещё здесь сказано? Cilvēki mūsdienās ar vien vairāk atrodas savstarpējā mīlestībā. Люди всё больше, всё чаще в наши дни они между собой в каком-то взаимоотношении. Информационные и коммуникационные технологии нодрошинаш jaunas iespējas. Информационные и коммуникационные технологии предоставляют новые возможности. Rīcības brīvība arī. И свободу действий также. Sociālajā mēdī radījuši platformu līdzdarbībām demokrātijai. И социальные медиа они создали платформу для демократии и Šie svētki atgādina pasaulē. Šie svētki atgādina pasaulē. Этот праздник в мире он напоминает. Ka tikai cilvēku pašu ziņā. Что только в своих это Ну, в руках людей. В руках самих людей. Ir mainīt pasauli. Есть возможность менять мир. Ar cieņpilnu attieksmi vienam pret otru. С уважением к друг другу. Novērst un nepieļaut karus un konfliktus. И отвратить и не допускать конфликтов и войн. Pret kultūras un viedokļu dažādību. Против разнообразия мнений и Arī attiekties ar cieņu. Это тоже можно относиться с уважением. Un te ir tāds labs teikums. И здесь такое хорошее предложение. Kas saucas, ka tas ir ano preambula, tas tāds īpašs. Это сказано, что это преамбула объединенных организаций. Kopš cilvēki ir radījuši ideju par karu, с того времени, как люди создали идею о войне, ir nepieciešams aizstāvēt domas par mieru. Необходимо защищать мысли о мире. Mums ir īpašs kaut kas šai sakarā. У нас что-то особенное в этом. Kristiešiem. У христиан. Mēs esam Bībeles cilvēki. Мы люди Библии. Mēs esam Bībeles derības cilvēki. Мы люди завета библейского. Un principā šo svētku es šodien varētu nosaukt par Gideona svētkiem. И этот праздник можно назвать праздником Гидеона. Zini, kāpēc? Знаешь почему? Tāpēc, ka viņš uzcēla altāri, ko viņš nosauca. Потому что он создал алтарь, построил алтарь, который он назвал. Tas kungs ir miers. Господь есть покой. Tas kungs ir miers. Господь есть мир и покой. Mēs zinām, ka Dieva vārdē teic, kad mēs varam sniegt citām, mēs varam novēlēt tādu mieru, ko šī pasaule nespēj dot. Mēs zinām, ka Bībelē sakāts, ka mēs varam pažēlēt drug drugu takoj pokoj ili mir, kuru этот мир в этом миру люди не знают. Kas nav no šīs pasaules. Который не с этого мира. Ir kaut kas iekšējs cilvēkā, kas viņu urda uz karu. Есть что-то внутри людей, что побуждает их к войне. Mums ir vajadzīgs šis miers. Нам необходим этот мир. Un es gribu, lai tu atver tagad Soģu grāmatas 6. Nodaļu. Я хочу, чтобы мы открыли книгу Судей, 6. Главу. Visa šī nodaļa ir par Gideonu. Вся эта глава о Гидеоне. Un ja tu lasīsi jau no tā sākuma šo Soģu, tur arī Soģu grāmatas sākuma nodaļas arī būs par Gideonu. И если будешь читать, ты первые главы тоже о Гидеоне, ты можешь первые главы тоже прочитать. Tas bija laiks, kad šī tauta bija nospiesta, ka viņi baidījās vispār runāt par savu Dievu, runāt pat.
И это было время, когда народ был подавлен, и они просто боялись даже говорить о своем Боге. Bija nabadzība. Была нищета, было отчаяние. Un, ja tu kaut kur dabūji kaut kāds graudis, kaut ko tev, tev slepenībā bija jātais milti. И если ты получал где-то, достал зерно, тебе, чтобы сделать муку, это надо было где-то в тайне делать. Viņš bija tāds, viņš nebija drosmīgs vīrs, principā, pēc būtības. По сущности своей он не был такой очень храбрым. Ja tu palasīsi, viņš pakluso, ielīdis vīna spiedē, tos graudus taisīja. И он, милтинь, Гедеон, он залез в эту, там, да, точилу и спрятался, и делал там в тайне эти муку. Ja tā padomā, tad iznāk tā. Тогда получается так, если подумать. Милтус неварēja taisīt, bet šnabi un vīnu gan. Муку нельзя было делать, а вино и алкоголь можно было делать. Только подумать. Это месть, что подумать. Когда daudz zeram, nabadzība būs. Много пьем, нищета будет. Когда tauta daudz zer alu, vīnu, šnabi, tad nabadzība atnāk. Когда много водки, приходит нищета. Verdzība atnāk. И приходит рабство приходит. Un šeit arī. И здесь также. Šo zemi no vienām, no austrumiem nāca tur iekaroja no te rakstīsim Midiāns arī, nu visi tie kaimiņi nāca, kad gribēja un ņēma viņu ražu un aplaupīja. И там много этих врагов приходило со всех сторон, они их грабили и все уносили. Un cilvēkiem nebija tāds stingrs pamats zem kājām. И люди не имели такого основания под ногами. Viņi no visu baidījās. Они от всего боялись. Un te ir sestā nodaļa. И тут шестая глава. Un te teiks, un notika, kad Izraela bērna piesauca to kungu Midiāna dēļ, jo nāca ienaidnieks atkal. Приходил опять враг, и когда возопили сыны Израилевы Господу на Мадианитян. Un tad atkal. И опять. Atkal ienaidnieks nāk. Опять приходит враг. Un nu jau ir tik slikti. И теперь уже так плохо. Ka beidzot viņi piesauc to kungu. Что они взывают Господу. Un viņi saka 8. Pantā. И они говорят в 8 стихе. Ane, tas kungs sūtīja pie Izraela bērniem pravieti, kas viņiem sacīja. И там сказано так. Послал Господь пророка к сынам Израилевым и сказал им. Tā saka tas kungs Izraela Dievs. Так говорит Господь Бог Израилев. Es esmu jūs izvedis no Ēģiptes un esmu jūs izvedis no verdzības nama. Я вывел вас из Египта, вывел вас из дома рабства. Un es jūs atbrīvoju no eģiptiešu rokas un arī no visu jūsu apspiedēju rokas. Избавил вас из руки египтян и из руки всех угнетавших вас. Visu jūsu apspiedēju rokas. От всех руки всех угнетавших вас. Atceries, to Dievs teica. Это Бог сказал, это можно запомнить. Un es viņus jūsu priekšā izdzinu ārā jums ienākot. И прогнал их от вас и дал вам землю их. Un devu jums viņu zemi, jā. Un es jums sacīju. И сказал вам. Es esmu tas kungs, jūsu dievs. Jā, Господь Бог ваш. Nezemojieties amorešu dievu priekšā, kuru zemē jūs dzīvojat. Не чтите богов аморейских в земле, которых вы живете. Tātad caur pravieti dievs atgādina. Через пророка Бог напоминает. Ko viņš pats ir teicis? Что он сам сказал. Un ko viņš pašās beigās saka, ko es tā pasvītroju? И что он в самом конце сказал, и что я подчеркиваю? Kas bija jādzird tiem Izraela bērniem? Что надо было слышать детям Израиля? Pravietojums, kas bija, ko viņi bija saņēmuši? Пророчество, которое они получили. Un beigās Dievs caur šo pravietu saka. И через, потом Бог через пророка Bet jūs neesat klausījuši manai balsī. Но вы не послушали глаза моего. Tad mēs atgriežamies atpakaļ. И мы возвращаемся обратно. Kā mēs zaudējam svētības? Как мы теряем благословение? Piektā mūsu Grāmata 28. Nodaļa. Netais vēl, bet to vienkārši, lai atcerās. Второзаконие 20. Kur? 28. 28. Glavā. Tur ir teiks par svētībām un lāstiem. Tam skazina o blagoslovenī i prokļātī. Un pirmie vārdi ir. I pirmie slovā. Ja tu mani klausīdams klausīsi. Если будешь слушать и послушаться мне. Pirmie slovā. Dzirdi tu mani vai nē? Слышишь ты меня или нет? Tētis, bet jūs, viņš nesaka, jūs mani neieklausāt.
Он все это знал. Bet. Tad tā kunga eņģēls nāca un apsēdās zem ozola. И пришел ангел Господень и сел в орфе под дубом. Un tad kas piederēja Abiezeretim Josam, viņa dēls Gideons kūlu kviešus vīna spaidē. Принадлежащим Иоасу, потомку Авиезерву, сын его Гедеон выколачивал тогда пшеницу в точиле. Tad viņš savā tēva zemē. Он в своем īpašumā slēpjas. Он прятался в имении своего отца. Lai pastāptos no šiem Midiāna, tie bija ienaidnieki. Чтобы скрыться от мадианитян. Un tā kunga eņģēls viņam parādījās šādā brīdī, kad viņš tur pakluso dara visu. И явился ему ангел Господень и сказал ему. Tas kungs ir ar tevi, tu stiprais, varenais vīrs. Господь с тобою муж сильный. Bet Gideons viņam sacēja. Gideon сказал ему. Piedod mans kungs, bet vai tad tas kungs tiešām ir ar mums? Господин мой, если Господь с нами. Vai tad patiešām viņš ir ar mums? Действительно ли он с нами, он спрашивал. Viņš no visiem šiem kariem, no visām šiem, viņš bija aizmirs vispār, ko Dievs bija teicis. И со всех, весь, из-за страха, из-за всех этих врагов он был, он забыл, и он задал вопрос, Бог ли с нами действительно. Это похоже вопрос, как в Эдемском саду Ева задала, действительно ли Бог сказал. Действительно ли Бог с нами? Разве это правда, что ты сказал? Vai tad es esmu stiprs? Разве я сильный? Es tur pakluso. Я там втихаря. Kas drebu? Я тут... Es tas stiprais? Боюсь, и я сильный. Viņš te tālāk paskaidro, kāpēc viņš tā domā. И дальше он объясняет, почему он так думает. Kāpēc tad mums visas šīs bēdas ir uznākušas? Nākamais. То чего постигло нас все это? Es domāju, ka daudziem mums šodien pat nekara apstākļos ir šis jautājums. И даже вне обстоятельств войны у нас есть этот вопрос, почему? Kāpēc tam man tā iet, kā man iet? Почему мне идёт так, как мне идёт? Не, ну citiem varbūt liekas, ka tev labi iet, bet tev pašam liekas, ka tev slikti iet. Кому-то может кажется, что тебе хорошо идёт, но тебе самому кажется, что не очень. Es domāju, ka šodien tie cilvēki, kas ir tajā kara teritorijā, tieši šodien domā, ka jebkurā vietā uz pasaules ir labāk nekā tur. И я думаю, что те люди, которые в этих местах, где война сейчас, они думают, что в любом месте в мире лучше, чем там. Ну, как там, это ситуация релативс. Это все относительно. Bet viņš saka, bet kāpēc ir tāds bēdas mums ir, ja? И Гедеон говорит, от чего постигло нас все это? Un tomēr pēc šī jautājuma viņš tikai atcerās par divu brīnumiem. И после этого вопроса он вспоминает о чудесах Божьих. Un viņš saka, un kur ir visi tie brīnuma darbi, par kuriem mūsu tēvi ir stāstījuši sacītami, tas bija tas kungs, kas mums ir izvedis no Ēģiptes. И где все чудеса его, о которых рассказывали нам отцы наши, говоря, из Египта вывел нас Господь? Bet tagad tas kungs mūs ir atstūmis un nodevs Midiāna rokā. Tas ir secinājums. И потом это его как бы вывод: ныне оставил нас Господь и предал нас в руки мадианитян. Jā, tiem tēviem, jā. У отцов, да, там было как бы чудеса. Tur viņš esot izveids, un viņi saka, ka tur bija brīnumi, un tur viss, kas ir bijis, bet man bēdas vien. Но у меня здесь несчастье и беды. Tikai bēdas. Только беды. Tādā stāvokā atnāk Dievs pie cilvēkiem. В таком положении приходит Бог к человеку. Tur tajā Ukraiņas zemē patreiz ļoti tuvu Dievs ir pie cilvēkiem. Я верю, что Бог очень близко к людям в той земле. Ukrainā patreiz. В Украине. Tur, kur tas viss notiek. Там, где все это происходит. Es vakar redzēju vienu video. Я вчера видел один видео. Kur ticīgi cilvēki, viņi palikuši tajā vietā. Mēs lūdzam Dievu par mūsu ielu, mēs lūdzam Dievu visu laiku. И они говорят, и мы молимся за нашу улицу, мы молимся Богу. Viņi saka, nu, tur visur nav palikuši cilvēki, bet kaut kādos namos ir cilvēki. Много людей уехало, но в каких-то домах тоже люди остались. Saka, bet mēs lūdzam. Мы молимся. Viņi saka, un mēs paliekam dzīvi. И мы остаёмся живыми. Visi, kas lūdz, mēs paliekam dzīvi. И все, кто молится, мы остаёмся живыми. Un pat viņi saka, viens lādiņš nokrita un neizsprāga. Один снаряд упал и даже не взорвался. Pēc tam otrs lādiņš nokrita un neizsprāga. Второй снаряд упал и не взорвался. Nu, viņi saka, pirmais varēja būt gadījums. Первое могло быть совпадение. Nu, otrais, nu, tā.
Второе еще одно. Bet, kad notiek, kad nokrīt trešais un nesprākst. Когда падает третий и не взрывается. Ну, тогда оно... Vai no Krievijas tās ieroči galīgi garām ir? Liba rasīskai ružē savsiem brāktam. Vai no Dievs? Ili Bog. Nu, viņi saka, ka Dievs. Viņi garēt, šo Bog. Dievs ir tuvu viņiem. Bog blīsti. Viņi to pateica tik brīvi, tik nu, ka es Они biju pārsteigt. Viņi сказали, это так уверенно и свободно. Tādos brīžos, kad tik baili ir jāsaņemās. Когда такой страх, тогда надо собираться. Вот тогда Дьявол все люди тут, я видишь, когда. Тогда Бог очень близко. Видишь, пацан, ты видишь, потек тут, ну, кто ты боишься, тут очень стипрс, он то есть варенс. И он говорит, что ты боишься, ты же великий, ты сильный. Тебе скажи, СРТ. Потому что я с тобой, я тебя не оставлю. Талак. Кончишь так талак. Что он говорит дальше? Тот, тот кунгс погрезался пред виню, тот, когда шисте Гедеон шат пасся, когда Dievs ir atstājis. Pats Dievs runā caur eņģeli ar viņu. Sam Bog s ним говорит, разговаривает, он говорит, Бог меня оставил. Un tas kungs pagriezās pret viņu un tam sacīja. И Господь, воззрев на него, сказал. Ej ar šo savu spēku un izglābi Izraēlu no Midiāna rokas. Patiesi, es tevi tagad sūtu. Иди с этой силою твоей и спаси Израиля от руки мадианитян. Я посылаю тебя. Šim cilvēkam, kas pats jūtās vispār nekāds. Этому viņš nejūt Dievu, viņš teik, Dievs ir atstājis, человеку, viņš ir visiem который никак себя не чувствует, и он говорит, что Бог оставил. Ну, Dievs pienāk klāt, nu pasak, ну, tad ej, vat ar šito savu, tu pat nevar teikt spēku, es teiktu, ar nespēku, ja? Бог говорит, к нему приходит и говорит, иди с этой силою своей и спаси Израиль. Bet viņš jūtas nespēcīgi, Но он чувствует spēks. Себя слабым. Bet pat, ja tu jūties nespēcīgs, Dievs даже... saka, ja es esmu ar tevi, tu esi spēcīgs. Если даже ты чувствуешь себя слабым, если Бог говорит, я с тобой, тогда ты силен. Он чувствовал себя совершенно проигравшим. Он разочаровался в Боге. Бог не помогает. Все побеждают. Ну, я так так, что паша тэва нама, ману вина, тур спайда, майзиатайс. И даже до того, что мне в доме своего отца надо прятаться в точиле, чтобы хлеб сделать. Visi vīri dreb un trīc, visi citu citu nodod. Все друг друга предают и боятся. Не боятся вас Дев, боятся человека. Не боятся больше Бога, а боятся людей. Tāds bija laiks. Такое было время. Tādos apstākļos tu pienāk Dievs klāt. И в таких обстоятельствах приходит Бог. Es tevi sūtu. И он говорит, я тебя посылаю. Un es gribu teikt, ka Dievs mūs arī sūta, ar to spēku, kas mums ir, nest И Бог mieru. Нас также посылает нести мир той силой, которая у нас есть. Gan attiecībās. Как в отношениях. Un dažkārt. Иногда. Ну, dažkārt, es domāju, ka tas ir ļoti nopietni. Caur šādu te, nu, stāvokli iekšējā, ka tev ir Dievs, un ka Dievs tevi sūta. Через такое внутреннее состояние, что Бог есть в тебе, и Он тебя посылает. Tev var atnākt tāda drosme. Tebе приходит такая смелость. Ka patiešām var glābt valstis. Ты действительно можешь спасать страны. Zinot, ir vajadzīgs kāds, kas kaut ko drosmīgi izdara. Необходимо кто-то. Un citi cilvēki arī ceļas augšā. Кто-то, кто что-то смелое сделает, и другие люди тоже поднимаются. Tad viss šie notikumi, tas notiek pirms šī miera altāra celšanas. И все эти обстоятельства, события, которые происходят перед строительством алтаря мира. Šis Gideons, viņš bija dusmās uz šiem ienaidniekiem. Viņš bija naida pilns. Он был в гневе, он был Viņam bija rūgtums noteikti. У него была горечь, наверное, на врагов этих. Un tādu cilvēku, ka viņš satiekas ar Dievu, ka viņš pakļaujas Dievam. И такой человек, он встречается с Богом и подчиняется Богу. Tas var izmainīt viņu. И Бог может изменить его. Kā notiek šīs izmaiņas? Как происходят изменения? Dievs, ko saka viņam tālāk. И что Бог дальше говорит ему? Ja es esmu atradis labvēlību tavās acīs. Nē, tas bija, tas Gideons saka. Gideons сказал. Ja es esmu atradis labvēlību tavās acīs, tad dod jau man zīmi, ka tu tiešām esi, kas ar mani runā. Neatkāpies, lūdzams, no šīs vietas, kamēr es pie tevis atgriežos. Atnesu tev savu dāvanu un to novietoju tavā priekšā. Un viņš sacīja, es palikšu, kamēr tu atkal nāksi, tad Dievs atbildē viņam. Gideon сказал ему, если я обрел благодать перед очами твоими, то сделай мне знамение, что ты говоришь со мною. Не уходи отсюда, доколе я не приду к тебе и не принесу дара моего, и не предложу тебе,
Он сказал, я останусь до возвращения твоего. Dod jau man zīmi. Дай мне знамение. Viņš vēl nav īsti pārliecināts. Он еще не уверен. Vai patiešām runā Dievs? Действительно ли Бог говорит? Vai patiešām Dievs ir šeit? Разве действительно Бог здесь? Viņš tikai runājas jau. Он как бы разговаривал. Vēl joprojām šaubas. Mums tāpat ir, vai ne? И он еще как бы сомневается. Kā? Te jābūt gudrība. Te šī jāpaņem šī gudrība no Gideona. Тебе надо взять эту мудрость от Gideona. Kā viņš gribēja nostiprināt to, ka Dievs ir ar viņu runājis un ka tā ir patiesība, ka viņš patiešām ir stiprs vīrs. Он хотел утвердить это то, что он слышал, что Бог с ним и что он сильный муж. Ko viņš dara? Что он делает? Viņš saka, Dievs, neej projām. Он говорит, Бог, не уходи никуда. Tikai neaizej projām. Только не уходи. Es gribu nest tev upuri. Я хочу принести тебе жертву. Es gribu atzīt atkal, ka tu esi mans Dievs. Я хочу признать то, что ты мой Бог. Jo saprot, tajā brīdī, kad cilvēks aizmirs ir Dievu, un ka viņš domā, ka Dievs ir viņu aizmirs. И в тот момент, когда человек забыл Бога, и он думает, что Бог забыл его, viņš nenes upurs. Он не приносит жертвы. Tikai tāds cilvēks nes Dievam upurs. Только такой человек приносит Богу жертвы. Kas saka, Dievs, tu esi. Который говорит, Бог, ты есть, и тебе я приношу. Tu nenes uz baznīcu, tu nenes pie kādiem cilvēkiem, ты не несешь в церковь, или ты не несешь каким-то людям, ты несешь жертву. Tev ir jābūt sarunai ar Dievu. Тебе должен быть разговор с Богом. Tev ir jābūt par tādai, Dievs, tu, ja tu pateiksi Gideonu, tā kā Gideons, es nezinu, vai tu esi, bet sāc runāt ar viņu. Как Гедеон, я не знаю, если ты, ну, начинаешь Viņš darīs stiprāk tev, drosmīgāk. Он сделает тебя сильнее, храбрее. Bet Gideons pareizi izdarīja. Gideon правильно сделал. Viņš nostiprināja šīs attiecības, atjaunoja šo derību. Kā viņš atjaunoja šo derību? Un, ar upuru. Он возновил этот завет с пожертвованием. Un Gideons iegāja savā namā un sagatavoja kazlēnu un neraudzēja tās maizes un no ēfas smalko kviešu miltu, gaļu viņš ielika grozā, bet vīnu viru ielēja māla podā. Iznesa viņam ārā zem mozola un to pasniedza viņam. Gideon pašol prigatavila kazļunkai i apresnakov iz jefī mūki mēsa palažila v korzinu, a pahļopku влил в горшок и принес к нему подуб и предложил. Un, tātad viņam šī, viņš jau dzird Dievu tagad jau. Он уже слышит Бога. Un tagad Dievs viņam saka, sakarā ar upuru arī. И теперь Бог говорит с ним, ему насчет этой жертвы. Ja tu sāks runāt ar Dievu, viņš tev pateiks priekšā, kas viņam jātnes. Если ты начинаешь говорить с Богом, он подскажет тебе. Kas tev jātnes? Что ты должен принести? Tu dažādi brīnumi tavā dzīvē var sākties. И чудеса начинаются в твоей жизни. Jo viņš paņēma to, ko viņš saprata. Maizi, gaļu un viru, nu kaut kādu buljonu, принёс то, что он понял. Он взял хлеб, мясо и какую-то похлёбку. Bet Dievs saka, maizi un gaļu es pieņemu, bet to zupu gan lai ārā. И Бог сказал: возьми мясо и пресноки. Я принимаю хлеб и мясо, а эту похлёбку выливай. Un viņš paklausīja. И он послушался. Tas nozīmē, ka viņš, ja viņš paklausīja, и если он послушался, viņš atzina to Dievu par Dievu, kas ar viņu runāja. Он признал Бога, того Бога, Богом, viņš с которым он говорил. Viņš сака паклаусит. Он начал послушаться. Viņš сака ieklausīties un paklausīt. Слушать и послушаться. Un tad, kad cilvēks satiekās ar Dievu, un kad viņš visā savās bailēs, человек viņš ieklausās страхах, un paklausās. Встречается с Богом и подчиняется Богу. Послушается. Tad tas viņu ved uz mieru. Это приводит его к миру. Viņš var atvest uz mieru visu. Beigās tas atnes mieru faktiski visā valstī. Viena cilvēka paklausīt. Послушание одного человека в конце приносит мир во всю страну. Tad sākas ar šo upuri. И началось с этой жертвой. Un tas ir tāpat arī mums. И также это с нами. Varbūt tu esi daudzus pat gadus nesis upuru, nu tā, tāpēc, ka visi nes. Может, ты годами приносил жертву просто потому, что все делают так. Un tu tomēr neesi parunājies ar Dievu. И ты не поговорил с Богом. Bet es tev ieteiktu, kamēr es runāju. И пока я разговариваю. Nedaudz. Kaut kādu brīdi parunāt ar Dievu. И можешь arī какое-то время о своей жертве поговорить с Богом. Upurs atjauno. Жертва возновляет. Viņš atjauno derību, pat ja cilvēks ir aizgājis projām, pat ja cilvēks ir vīlies, pat ja cilvēks он, ir...
Возобновляет завет, даже если человек разочаровался, ушел. Но есть путь обратно. Сак дзирдет, начинать слышать. Отбилдет и поклаусит. Откликнуться и послушаться. Тогда, кас нотек талак? И что происходит дальше? Тогда кунг энгелс истиеп саву року и ар зижда галу, кас там бия рокā, пескарас ган гаļай, ган нераудзētām маизем, тад изшавас угунс но клинц и априе гаļу и нераудзētās маизес. Та кунг энгелс нозуда но виņа ацим. Ангел Господень простер конец железа, который был в руке его, прикоснулся к мясу и преснокам, и вышел огонь из камня и поел мясо и опресноки, и ангел Господень скрылся от глаз его. Ну, tikai pa īstam, tad 22. Kad Gideons noskāta, kad tas bija tā kunga eņģels. И увидел Gideon, galam, потом только он понял, что это был ангел Господень. Tad viņš sacīja. Тогда он сказал. Ak vai mans kungs un dievs. Увы мне, владыка Господи. Es esmu redzējis tā kunga eņģeli vaigu vaigā. Потому что я видел ангела Господня лицом к лицу. Ja mēs saprotam, tad pašā sākumā, Dievāda tas šis eņģels ir nosaucis kā pravietis. И этот ангел, вначале мы читали, это его назвали как пророк. Un tas kungs viņam sacīja. И Господь сказал ему. Tad viņš jau tā galīgi noticēs, viņš upurinēsies, viņš ir... Un žertvu prinios, un pavēlu. Sāc klausīties, ka viņš ir stiprs, ka viņš kaut ko var, ka tas kungs viņu neatstāja. Что он что-то может. Viņš paklausīja kādu upurnest. Он послушался в том, какую жертву принести. Viņš redzēja, ka Dievs pieņēma viņu upuru. И он увидел, что Бог принял его жертву. Un tad tas kungs sacīja viņam. И потом Бог сказал ему. Mirs ar tevi, nebīsties, tu nemirsi. Mirs tabui, ne bojся, ты не умрёшь. Un šajos svētkos. В этот праздник. Mirs svētkos. Праздник мира. Es gribu teikt, ka Dievs visiem saka, tu nemirsi. И Бог, я верю, что Бог говорит, ты не умрёшь. Bet turi mieru vispirms ar Dievu. Но будь в мире сперва с Богом. Tiem cilvēkiem, kam ir mieru sirdī. Те люди, у которых есть мир в сердце. Viņi nemeklē, kas ir kašķi ar otru. Они не ищут повода ссоры с другими. Viņš neiet otrā namā neko laupīt. Он не идёт в чужой дом что-то грабить. Viņš zina, ka viņam pietiks. Он знает, что ему будет хватит. Viņš neiet pāri svešām robežām. Он не переходит чужие границы. Saprot? Понимаешь? Tāpēc ir jautājums, kurā zemē nav miera. И потом вопрос, которой земле нет мира. Tāpēc es gribētu teikt tā, ja mums ir pavēle no tā kunga sūtīt mieru uz Jeruzālēm. У нас есть приказ посылать молиться о мире в Иерусалиме. Un mēs sakam, lai tavos mūros ir miers Jeruzālē. И мы говорим, пусть в твоих стенах будет мир, Иерусалим. Un mēs šodien sūtīt šo mieru gan uz Ukrainu, gan uz Krieviju. И мы можем этот мир посылать как в Украину, так и в Россию. Uz cilvēku sirdīm, в сердца людей, на все сердца людей. Tāpēc, kad, ja cilvēkam nav miera, если человек не имеет мира, viņš sāka агрессивно изправить перед другим. Он начинает агрессивно вести себя viņam по отношению к другим. Кажется, что ему, ему кажется, что кто-то ему что-то отобрал. Он это все вываливает. Потом есть какие-то ссоры и есть войны. Если нет покоя. Tāpēc Dievs saka, viņš ir miera Dievs. Поэтому он говорит, что Бог есть Бог мира. Tas ir ļoti svarīgi, lai cilvēks būtu ar šo miera Dievu derībā. И хорошо быть с этим Богом мира в завете. Tad viņš saka, nebīsties, tu nemirsi. И он говорит, не бойся, ты не умрёшь. Tur bija divi veidi, kāpēc viņš varēja tā kā, nu, viņš varēja mirt tāpēc, ka viņš baidījās varbūt no tā, ka viņš ļoti tuvu Dievam tomēr ir. Он мог бояться из-за того, что он очень близко к Богу, что он умрет из-за этого. Un arī tam dēļ, būt, kad vispār, nezinu, kā tur tie apstākļi bija, ka vai vispār varēja tādu Dievu satikties, jo viņi bija pieņēmuši citu tautu Dievus, vai vispār varēja pielūgt to savu Dievu. И второе было, varbūt tikai vīrus paidē. Мог ли он вообще как бы принять поклоняться другому Богу, если они Израиль принял поклонялся другим богам? Iedomājies, kur tas viss notiek. И представляешь это всё. По приекшеру notiek kaut kur vīna. Муца, без мозга, не знаю, как то. Сначала это в точиле этот разговор происходит. Pēc tam zem ozola. Потом под дубом. Visur tur ir Dievs. И везде там Бог.
Tad Gideons uzcēla altāru tam kungam, un viņš nosauca to. Tas kungs ir miers. И потом он сказал, назвал алтарь жертвенник Иегова Шалом, Господь есть мир. Un tāds tas ir vēl līdz šai dienai Abilēzēšu Ofrā. Nu tad tad kaut kādā vietā. И он ещё до сего дня в Офре Авиезеровой. Tas ir viens. Viņš uzceļ altāru mieram. Он строит алтарь миру. Bet tagad tālāk Dievs aicina. И теперь дальше Бог приглашает. Tad, ja viņš ir ieguvis mieru pats, если он сам приобрел мир, bet apkārt ir karš. Но вокруг есть война. Un notika tā naktī, tas kungs viņam sacīja, ņem jaunu vēsi, kas pieder tavam tēvam, un vēl otru vēsi, kas ir 7 gadus vecs, un nojauc Bāla altāri, kas ir tavam tēvam. 25. В ту ночь сказал ему Господь, возьми тельца из стада отца твоего и другого тельца семилетнего и разрушь жертвенник Ваала, который у отца твоего. Un nocērt elku koku, kas tam līdzās. И сруби священное дерево, Un uzcēl altāru tam kungam, savam dievam. Которое при нем, и поставь жертвенник Господу, Богу твоему. Viņa mājās bija svešs altārs. В его доме был чужой алтарь. Viņa tēva tajā vietā bija svešs altārs. В его доме отца его был чужой алтарь. Un tāpēc varbūt bija nemieris, bija bailes. И поэтому тоже, может, был беспокойствие, был страх. Tas, ka mēs dažkārt nesam upurus. То, что мы приносим иногда жертвы. Ar to ir pa maz. С этим мало. Это... Tu esi atjaunais darība Dievu, bet Dievs grib, lai tavā dzīvē viss nepareizes beidzas. Ты возновил завет с Богом, но Бог хочет, чтобы все неправильное в твоей жизни закончилось. Un mēs zinām, ka mēs esam kristieši. Мы знаем, что мы христиане. Bet bieži vien arī pēc tam, kad tu pieņemsies Jēzus Kristu par savu kungu, tu nāc draudzē. И часто после того, как ты принял Иисуса Господом, ты приходишь в церковь. Bet tu jūti nav ritīgi ar tevi. И ты чувствуешь, что что-то не в порядке. Un dažkārt tieši tad, kad tu atnācies pie Dieva, tu kāds, tu sāc just, ka nav ritīgi. И чаще всего именно когда приходишь к Богу, ты чувствуешь, что-то не в порядке. Jo tu esi atdalījis sev priekš Dievu, viņš ir gaisma, un sāk izgaismoties dažādas lietas. И ты отделил себя для Бога, un есть свет, и разные вещи, они высвечиваются. Un tad ir divas iespējas. Есть две возможности. Tu vari slēpt to visu. Ты можешь все это спрятать. Turēt to. Держать это. Un tu vari iznīcināt to, izārdīt. И ты можешь это все разрушить и убрать. Lai izārdīt, vajadzēs drosmi. Чтобы разрушить, надо будет храбрость. Bieži vien cilvēki dzīvo. Un saka, ka kristieši mēs esam, bet nemaina savu dzīvi, savu dabu nemaina. Многие люди, они как бы христиане, но они не меняют свою жизнь. Es satikos ar vienu kristieti. Я встретилась с одним христианином. Es viņu zinu ļoti sen. Я его знаю очень давно. Un ik pa laikam mēs tā kaut kā saskrienamies. Иногда мы встречаемся с ним. Mums bija jautājums par daudziem cilvēkiem, kas mums blakus ir gājuši. И нам был вопрос о многих людях, которые шли рядом с нами. Mēs jau Es teiksim, 25 gadus eju. Я, например, 25 лет Kristu, un, иду со Христом. И тот человек немного меньше. Jautājums ir. Вопрос. Jautājums ir, kāpēc? Вопрос, почему? Tas rada tādu nesaprašanu. Это задает такие вопросы, Mums непонятия. Ir bieži blakām cilvēki, karsti, kas degīt kā par Dievu, mēs kopā рядом, kristījāmies. Горели за Бога, они вместе служили. Un tomēr šie cilvēki. И все же эти люди. Ну, it kā viņi mainījās, mēs jau to nerelīst otrā iekšā. Мы же не можем залезть в другого, они как бы менялись. Ну, varbūt var teikt, ka viņi tik karsti negāja, tik karsti nekalpoja, kaut kā nebija arī tā gribēšana īsti kalpot. Может, не было даже такого, может, столь горячего желания служить Varbūt, было. Varbūt, ka šiem cilvēkiem nebija tik, bet nevarēju saprast, kāpēc. Может, не было такого влечения служить Богу, но непонятно почему. Cits sal kalpo vairāk, cits mazāk. Кто-то служит больше, кто-то меньше. Bet pēc gadiem ir interesants secinājums. Nu, tik daudziem gadiem. После многих лет есть такие выводы. Ka laikam tie altāri nebija nojaukti. Что, наверное, эти алтари не были разрушены. Lai gan dažs pat it kā tā kā ārēji, tā kā ārdīja šos altārus. И несмотря на то, что некоторые из людей даже так снаружи, если посмотреть, вроде бы как разрушали эти алтари чужие. Bet tie cilvēki, kuri ir tik karsti deguši. Если люди, которые так горячо горели.
Un studinājuši un ja tiešām mani. Gribējuši kaut ko izdarīt un teikuši, ka viņi ir mācījuši citus un rādījuši jau par piemēru un citus pat norisinājuši. Un pēkšņi viņi paši krīt. И вдруг они сами падают. Cits atstāja Dievu tāpēc, ka nauda. Кто-то оставляет Бога из-за того, что денег. Cits atstāja tāpēc, ka sieva. Другой оставляет Бога из-за жены. Cits tāpēc, ka vīrs. Другой из-за того, что муж. Cits tāpēc, ka darbs. Другой из-за того, что работа. Cits vienkārši izguļās ar svešu sievieti. Кто-то просто спит с другой женщиной. Visi zinot. Все знают. Vai tas cilvēks arī tajā brīdī domāja tā kā Gideons? Понимает это. Varbūt cilvēks domāja tāpat kā Gideons? Может, человек думал так же, как Гидеон? Dieva nav. Бога нет. Viņam bija šaubas. Может, ему было сомнение? Viņš ļāvās šim vilinājumam. Viņam nebija attiecības ar Dievu, viņš nedzirdēja Dievu varbūt. Может, он не слышал Бога? Es nezinu. Ты не знаешь? Tas jautājums, tie varbūt tie altāri palikuši. Может, эти алтари остались. Ir vēl viens jautājums. Vai vispār šis cilvēks pa īstam bija atgriezies? Происходит вопрос, действительно ли по-настоящему этот человек покаялся? Ja viņš apzināti grēko. Если он осознанно грешит. Jo Dievs, kad tu satiek Kristu, когда ты встречаешь Христа, pa īstam. По-настоящему. Es teicu, runāju ļoti opetnes jautājums. Это... Šis tāds intīms dievkalpojums. Это интимное служение. Cik, ja mēs negribam mainīties. Если мы не хотим меняться. No nemieru uz mieru. Pieņemsim, no nemieru uz mieru. От беспокойствия к покою или миру. Tas ir pirmais tāds lakmus papīriņš. Это первое такое лакмусовая бумажка. Ķīmijā, kā pārbaud reakciju. Химии, как проверяют реакции. Cik tev ir miera? Сколько в тебе мира? Un cik nemiera? И сколько беспокойствия? Jo Dievvārdē teikts vienīga definīcija. В Божьем слове есть одна дефиниция. Bez Dieviem miera nav. У безбожников нет мира. Tad, kad mums nav miera, mēs tajā brīdī esam pagājuši prom no Dieva, arī mēs domājam, ka viņa nav. Когда мы не имеем мира в себе, то это мы либо отошли от Бога, либо мы сомневаемся в нём. Un es teikšu par sevi, es arī to čeku, un es, nu, es zinu, kad mani, es cenšos cīnīties ar to. Es zinu, ka tā brīdī vēlns ir man pateikt, vai patiešām Dievs tā teica. И есть моменты, когда я тоже борюсь, и я ловлю на том, что дьявол хочет сказать, действительно ли Бог так сказал. Главное, tas, ka mēs nonākam šādās situācijās, tas nav kauns. Kauns, ka mēs viņās paliekam. Что не стыдно попасть в такие ситуации, но стыдно, когда мы остаёмся в таких ситуациях. Mēs negribam mainīt to situāciju. Что мы не хотим менять эту ситуацию. Tas, ka mēs negribam nojaukt šo svešu altāru. И мы не хотим этот чужой алтарь разрушить. Dievs grib, lai mēs uzceļam šo altāru Dievam, lai mēs uzceļam. Бог хочет, чтобы мы сделали алтарь Богу. Un mūsu sirds zemē nebūtu citu altāru. И в сердце, в земле нашего сердца не было других алтарей. Es gribētu, lai mēs šodien arī uzceļam altāru. Tas kungs ir mans Dievs, un tas kungs ir miers. И я хочу, чтобы мы сегодня построили этот алтарь. Господь есть мой Господь, и Господь есть мой мир. Zini, ar to arī sāksies tie brīnumi tavā dzīvē, kur varbūt vairs nenotiek. И с этого начнутся эти чудеса в твоей жизни, которые, может, до сих пор не происходят. Patiesas attiecības ar Dievu. Искренние отношения с Богом. Kad tu vienmēr jūties, ka nav miera. Когда ты чувствуешь, что нет покоя. Tu neļaus tā izgāst visu ārā uz otru. И ты не позволишь всему это вывалиться, ну, вывалить iznāks, это на чужого, kā, на другого человека. Un tu, может, это tu и бийсies, происходит. Un tu бийсies otru speciāli kaitināt. И ты будешь ну, бояться другого человека специально, как раз дразнить. Ты маза робежа, ты kā должен мы знать, сразим, знайдам. Ты должен знать рубеж, как мы доходим до гнева. Arī ģimenē tas var notikt. И также в семье это может происходить. Ar gadiem. С годами. Pa bišķam. Pa čučuči. Pa bišķam. Pa čučuči. Pa bišķam var mīlestības, nu, ieliet, un pa bišķam var naidu ieliet. И по чуть-чуть можно добавлять любви, и по чуть-чуть можно гнева добавлять. Ko mēs liekam savos tais altāra traukos savā namā? Что мы ложим в эти сосуды алтаря в своём доме? Bet Dievs, lai mēs ceļam miera altāru. Бог хочет, чтобы мы строили
cieņas žertvinik pret otru. Mīra i uvaženie. Ka mēs panesam otru. Što my terpim drugova. Tas ir tāds altārs. Vai tu mēs paši altāri? Tā nevaram, mums pašiem ir grūti, bet kopā ar viņu var. Kopā ar viņu var. Mieste s Bogom, это возможно. Un bieži, lai celt šāds altārs savā, nevajag pat karu, te patās uz vietas, ja mēs esam, nu, bez kara. И чтобы строить такие алтари, нам даже войну не надо, мы... Mēs savā sirdī bieži vieni turam ieročus. Мы в своем сердце часто держим оружие. Mums ir bail no kaut kā. Мы боимся чего-то. Tās bailes, tās nav no Dieva. И страх это не от Бога. Bailes nav no Dieva. Страх не no от Бога. Kā mēs baidamies? От чего мы боимся? Ja Dievs ir ar tevi, no kā tu baidies? Если Бог с тобой, чего ты боишься? Vai arī tev ir jautājums, vai patiešām Dievs ir ar mani? Или уже у тебя вопрос, действительно ли Бог со мной? Tad jāpārnājas ar Dievu. Jāatcerās, ka viņš runā vispār. Надо вспомнить Бога и что он говорит. Un par šo jautājumu, ka Dievs ir šeit, es tev ieteiktu paskatīties dievkalpojumu, šīs trešdienas dievkalpojumu. И насчет того, что Бог здесь, я советую посмотреть служение этой среды. Tur runāja mācītājs no Armēnijas. Нам говорил служитель, пастор из Армении. Kā viņam Dievs parādīja, ka viņš ir pašā sākumā, ticības sākumā. Бог, когда его, в начале его пути веры, он показал, что Бог есть. Tikai tu tā ir tā, ka iekārtojas, jo tu būs daudz jāsmējās. Ты только удобнее устраивайся, потому что надо будет много смеяться. Viņš tur tā stāsta, ka tur visu laiku ir nepārtraukti jāsmējās. И Bet nopietnas lietas viņš stāsta. Он серьёзные вещи рассказывает, но это всё смешно. Dievs ir šeit, un Dievs zird, ko tu domā, un Dievs zird, kas ar tevi notiek. И Бог слышит, ты не есть viens. Что с тобой происходит, и что ты думаешь, и ты не один, и не бойся. Un es tev teikšu šodien. Я хочу сказать сегодня, не бойся. Я тебя исуту, нес миру. Я посылаю тебя, неси мир, неси покой. Mūsu pasaulē dažkārt šie termini ir izplūduši. В нашем мире эти термины, они такие размытые. Kā var, teiksim, mums ir, teiksim, miera nesēji, ja? Un mira tvorci, miera radītāji. Kā ir šie tie, кто приносит мир, или творители мира? Un kā var nest mieru ar ieročiem? Как можно принести мир с оружием, как бы? Мир var atnest tikai tad ar ieročiem, kad tu aizstāv savas robežas. Покой с оружием можно принести только тогда, когда ты защищаешь свои рубежи. Tā ir svēta lieta. Это святое дело. Почему? Tāpēc, ka Dieva vārdā teica, ka zemi Dievs dod dzimtām, valstīm un tā tālāk. Потому что Слово Божие сказано, что Он то ведь так саргат. Это же виноват. Бог даёт семьям, родствам и государствам. И это он говорит защищать и Tā arī viņa pavēla. Владеть этим. Это его. Mēs varam nest mieru pa īstam. Мы можем нести мир по-настоящему. Un kur tas sākas, šis miers, ko mēs esam citiem? И где начинается этот мир, который мы несём другим? Tevi. В тебе. Tevī sākas šis miers. В тебе начинается этот Tevī покой. Tevī pašā ir šis miers. В тебе самом Tur есть этот покой. Tā ir. Tāpēc šodien es tevi aicinu. Поэтому сегодня приглашаю. Celsim altārs tam kungam, un pirmais altārs ir miers. Будем нести алтарь, строить ja алтарь Богу. Мир, первый алтарь – это мир, он Бог мира. Ja tu skatīsies tālāk, kā tur Gideonam iet, если будешь смотреть дальше, как Гедеону, как у него там, успехи, он боялся. Bija tā, ka viņš to altāri ļauca pa nakti. И было так, что он этот алтарь разрушал ночью. Tāpēc, ka viņam bija bailes. Потому что он боялся. Bet es tev gribu teikt tā. Я хочу сказать так. Pat ja tev ir bailes, jauc pa nakti. Если даже у тебя страх есть, разрушай это ночью. Izār to veco. Разрушь это старое. Ну, tad tur tālāk, tur viss izmainās, tā situācija, tur tā viņu gan izvarēja nogalināt, tur visi saceļās, bet Dievs nokārtoja tā, kad viss beidzās labi. И Бог все уладил так, что все хорошо закончилось. Un tad, kad viss vēl tā bija nokārtojies. И когда все так закончилось. Iedomājies, cik cilvēka daudz nemieru un baili ir. Представь, сколько в людях страха и беспокойствия. Tad Gideons vēl viņš beigās saka vēl. И потом он еще в конце сказал Гидеону. Jo Dievs viņam teica, ka viņš grib izglābt ar tā Gideona roka visu Izraēlu. И Бог сказал, что он руками Гидеона хочет спасти весь Израиль. Ja tevī būs miers no Dieva. Если в тебе будет мир от Бога, Dievs varēs izglābt tautas, Бог tevi. Сможет спасти народ через tautas тебя. Un šeit
Viņš atkal, viņš prasa Dievam atkal, viņš prasa zīmi Dievam. Viņš tur noklāja aunādu, viņš saka, nu jau uz tās aunādas būs rasa, tur kādā tur tajā laikā, nereālā laikā. Ja būs rasa, tad viņš zina, ka viņam tā būs jādara. И он там сделал, что там на этой шкуре, чтобы была роса, он там условия Богу пока, ну, выдвинул. Ну, Dievs to izdarīja. Бог это сделал. Tad viņš saka, nu vēl es tā īsti neesmu pārliecināts. И потом он говорит, я еще не уверен. Viņš saka, nu, ļauj man vēlreiz tev pārbaudīt. И позволь мне еще раз тебя... Lai šoreiz atkal vilna paliek sausa, un visa zemē, lai visā zemē lai būtu rasa. Nu tas arī tā nereāli. И второе, чтобы тоже нереально, чтобы эта шкура была сухая, а везде в остальных местах была роса. Ko es gribu teikt, viņam atkal acīm redzot arī pēc visiem tiem brīnumiem, atkal cilvēkam jautājums. Vai patiešām Dievs ir ar mani? Vai patiešām es dzirdēju? Опять человеку приходит сомнение, действительно ли я слышал Бога? Отбилд. Бог отвечает. Dievs отбилд. Бог опять отвечает. Будет мир, он отбилд, runā ar viņu, tev būs miers. Говори, и это будет покой. Так я хочу сказать, что шие святки, это как Гидеон святки. Гидеон устроил алтарь. И это как праздник Гидеона, это Гидеон, он сделал алтарь, построил. Господь есть мир. Господь есть мир. Без та кунга не может найти истинный мир. Без Господа нельзя найти покой. Это потешно, мы состапились с Богом. Если ты действительно встретился с Богом, ты будешь тас, ты будешь тем, через которого Бог принесет мир. Но мы должны себя проверять, что с нами. Если мы не слушаем, ja mēs paliekam nemierā, если мы остаемся без спокойствия, tad pavisam cits kungs mūs vada. Потом другой Господь нас руководит. Tas nebūs miera Dievs. Это не будет tas Господь nebūs tas мира. Dievs, kas radīs zem un debesis. Это не будет тот Бог, который сотворил небо и землю. Bet mums ir iespēja. Но у нас есть возможность. Pat lielās bailēs. Даже в большом страхе. Tumšā stūrī. В темном углу. Nezinu, kādā stāvoklī tur pateikt. Не знаю, в каком даже состоянии ты сам сказать. Dievs, es gribu runāt ar tev. Господь, я хочу говорить с тобой. Cik ilgi es tev baiļošos? Сколько я буду бояться? Es gribu mainīties. Я хочу измениться. Tāpēc es tev šodien aicinu. Поэтому я призываю. Šodien tev nest upuri. Принеси жертву. Pret savām bailēm un par против мир. Своего страха. Un par mieru. И за мир. Miera dienā atnes upuri par mieru. День мира принеси жертву за мир. Es pagājušajā reizē laikam citēju to citātu, kad ja visā valstī ir karš. Я цитировал эту цитату в прошлый раз, кажется, что если во всей стране есть война. Un nekur vairs neredz karogu paceļam. И нигде не видно, что флаг поднят. Tad paceļ viņu savā namā. То поднимай этот флаг в своём доме. Bet katrs paceļ savā namā. Пусть каждый поднимает в своем Sākam доме. Katrs ar sevi. Начинает каждый с себя, с маленьких вещей, чтобы Amen. Большие вещи менялись. Es tev aicinu atnesi upuri, ja? Принеси жертву, я приглашаю. Kira la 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 la
Kungs, es tev pateicos, Dievs, par to, ka tu esi uzticams Dievs. Es tev pateicos, Dievs, par to, ka tiešām, ka tu rūpējies par mums un ka tiešām, ka tu redzi ik viens, Kungs, mūsu lūkšanas, ik viens mūsu vajadzības, Dievs. Es tev slavēju tiešām, Kungs, par to, ka tu esi, Kungs, manā dzīvē un ka es varu dzīvot šo dzīvi kopā ar tevi un ka es varu kalpot tev, Kungs. Es tev pateicos, Dievs, par tiešām par šīm iespējām, Kungs, kuras tu dod, ka es varu nopelnīt, Kungs. Es tev slavēju par to. Es tev lūdzu, Kungs, pieņem šo desmito tiesu. Tiešām, Kungs, natur savus debesu logus, Kungs. Tiešām, Kungs, vairos šo desmito tiesu, tiešām vairo man uzticību uz Tevi, Kungs. Labi, tiešām, es iemācījos, Kungs, paļauties uz Tevi arvien vairāk, Dievs. Tiešām, lai es bez kaut kādām bailēm, tiešām, varētu iet uz priekšu, Kungs. Tiešām, iet arvien tuvāk pie Tevis, Dievs. Halleluja! Halleluja, slava Tev, Kungs, pateicos Tev, Kungs, par Tavu mīlestību, par Tavu uzticību, Tu, Kungu, Kungs, Tu ķēniņ, ķēniš, es pateicos par desmito tiesu, ka es varu atnest Tevi Tavā namā, es pateicos Tu, Kungs, ka Tu apmierini savas vajadzības, es pateicos Tev, Kungs, ka es varu arī vēl arī ziedot Tev un visu desmito tiesu un citiem palīdzēt, es pateicos, ka Tu sargā mani, un sargā man uz vainus visus ceļus, Kungs, es pateicos, ka Tu esi mierā Dievs, ka Tu nesi mieru manā namā, Dieva, Kungs, es pateicos, uz Tevi, Kungs, par visu, ko Tu man dēji, par visiem cilvēkiem, ko Tu man dod ceļā. Es pateicos par visu draudzi, es pateicos par visiem kalpotiem, es pateicos par mācītājiem, es pateicos par brauniem māsu, es pateicos par visu Tavs, Kungs, Tu, Kungu, Kungs, es pateicos, ka Tu izmaini manu dzīvi, ka es neesmu vairs tā, kas es esmu, bet es vēl nezinu, kas vēl būšu, es pateicos Tev, Kungs, ka Tu esi dziedinātais, ka es pateicos Tev, Kungs, esmu mans un nams kalpos Tavam Kungam, visi man bērni būs tā, Kungs, cieti, ka visi lāsti pārvērtīsies svētībā. Es pateicu uz Tev, Kungs, par visu. Halleluja, slava Tev, Kungs, maini, Kungs, dod man gudrību pareizi rīkoties ar visām finansēm. Paldies Tev, Kungs. Kungs, mēs paceļam, Kungs, savas rotas. Mēs paceļam, Kungs, šos upurus, Kungs, savā priekšā, Jēzus vārdā. Kungs, lai nonāk uguns, lai nonāk šī uguns, lai nonāk šī uguns, ka nonāks par Gideona upuri Jēzus vārdā, un lai top šis miera upuri. Lai top šis miera upurs, mēs Tev lūdzam, Kungs, mieru šai stālajās zemēs Jeruzalemē. Mēs lūdzam, Kungs, par mieru Ukrainā, par mieru šajā Krievijā, Jēzus vārdā, par mieru Latvijā. Mēs, Kungs, piesaucam Kristus asinis par mūsu zemes robežām. Mēs piesaucam Kristus asinis par savu nama robežām. Kungs, mēs lūdzam par saviem namiem, lai miers ir mūsu namos. Mēs lūdzam, Kungs, lai mūsos pašos būtu miers, Tavs miers, debesu miers. Lai Jēzus Kristus vārdā visu šie nemieri, šīs bailes aizietu mūsu sirdīm, aizietu mūsu prātiem, Jēzus vārdā. Mēs šodien nojaucam šos altārus Jēzus vārdā, un lai šis upuris palīdz nojaukt no visām tām lietām, no visām tām tiem momentiem, Kungs, kur mums bija bailes Jēzus vārdā, lai tiem vietā atnāk Kungs, lai atnāk Tavs miers, lai atnāk iziešana, lai atnāk jaunas lietas, lai viss atrisinās Jēzus vārdā, lai atrisinās pārdeviskā kārtā Jēzus vārdā. Kungs, mēs Tev tuvojamies ar ticību mēs Tev tuvojamies, Kungs. Mēs tuvojamies Tev ar saviem upuriem, ar ticību. Mēs šodien jaucam nos šos baiļu altārus. Mēs jaucam nos visas tās vietas savā dzīvēs, kur mums ir bailes. Jēzus vārdā mēs lūdzam Tev, Tēvs, iejaucies ar savu roku. Jēzu, nāc un palīdz mums, Tu esi šeit, Tu esi augšām celies, Kungs. Tu esi šeit starp mums, mēs gribam, lai Tu iejaucies mūsu dzīvēs, lai Tu palīdzi un mums palīdzi, lai mums viss izmainās, Jēzus vārdā, lai mēs esam tie, kas ir patiesie miera nesēji, lai mēs neesam tie, kas nesam nevienu mūsu namos, bet mieru. Es Tev pateicos, kas es Tev slavēju, Tu esi varens Dievs, Tu esi varens Dievs, Tu esi varens Dievs, mēs Tev pateicamies, ka Tu mūs nepamet, ka Tu nekad esi, Tu esi apsolis mūs nekad nepamest. Kungs, mēs ķeramies pie šī vārdu, mēs Jēzus vārdā, Kungs, nesot šos upurus, Kungs, ticot Tev, mēs ejam, Kungs, iekšā šajā Tavā mierā, Tavā atusā, Jēzus vārdā, Jēzus Kristus vārdā, Jēzus Kristus vārdā, mēs pasnam savā dzīvē, uzvaru no visiem ienaidniekiem, uzvaru no visām bailēm, uzvaru par visām problēmām, neatrisinātām lietām, Jēzus vārdā, pārdeviskā kārtā, Kungs, es aicinu Tev savu dzīvo Dievu, lai viņš iejauca šajās vietās, Jēzus vārdā, miers, lai šai zemē, miers, lai Latvijā, miers, lai Ukrainā, miers, lai Jeruzalmē, miers, lai visās citās zemēs, Jēzus vārdā, es Tev pateicos, Kungs, es Tev pateicos, Kungs, ka esi Tuvu klāt, visos mūsu nemieros, Tavs gars, Tavi eņģeļi, Tuvu klāt mums. Mēs Tev pateicamies, Kungs, par šo brīnumu, ka Tu esi radījis
šeit uz šīs zemes caur savām asinīm, caur savu auguri, Jēzus vārdā. Jēzus vārdā, lai tavas asinis nomazgā mūsu prātus, lai pazūd šīs bailes. Jēzus vārdā, roba sīdā, vēkā šī tīja, loro bosa, roba šīja, elaranda basēdā, vēkā šī tīja, roba šī tīja. Dod mums drosmi mainīties, drosmi ieskatīties pašiem savās dzīvēs, drosmi ieraudzīt savus netikumus, drosmi ieraudzīt savus grēkus, drosmi ieraudzīt savu nepareizību un mainīties. Es tev pateicos, kungs, ka tu mums esi devis iespēju mainīties, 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 mainīties. Es tev pateicos, kas es tev slavēju. Tu esi dzīves Dievs, kas joprojām rada un pārrada un pārtaisa visu. Es tev pateicos, kungs, ka tu atjauno. Tu atjauno mūs, tu mūs atjauno, ka mēs varētu būt līdzīgi Kristum. Kungs, ka mūsos būtu miers, kas citus glābtu, kas citiem nestu gaismu. Kungs, mēs tev pateicamies. Mēs tev pateicamies, kungs, Jēzus vārdā. Amen. Amen. Un tagad es došu vārdu. Lūkšanas jau būs pēc tam. Apsēžamies nedaudz. Es tagad došu vārdu Milanai. Milana atbrauks īpašā reizē uz šo pilsētu. Un es vēl šorīt vēl lasīju soģi grāmatā 5. Nodaļu, un tur bija teikts par Deboru. Jā, šeit dām slovu Milani, anā priehala vasubē vrīmē k nām. Jā, čitāla knīgu sudēji. 5. Nodaļu arī. 5. Glavu. Un tur ir runa par Deboru. Tam jēs reči a Divori. Un kā viņa trijotā, Debora un vēl divi palīgi, viņa sacer dziesmu. И как Девора и еще двое помощников, они сочиняют песни. Un es domāju, ka mums būs interesanti pēc tam vēl ar Milānu pašu lietu parunāt. И я думаю, что потом будет интересно поговорить об этом еще с Миланой. Es gribu nosaukt šodien par Ukrainas Deboru. Я хочу назвать украинской Деборой сегодня. Lai viņai top dziesmas. Пусть ей будут песни. Kas dod spēku un drosmi. Которые дают силу и храбрость. Un tagad ar tu saņems spēku drosmi, kāpēc, jo Milana slavē kungu. И сейчас тоже ты получишь храбрость и силу, потому что она славит Бога. Un es domāju, ka Milana mums atnesīs gan vārdu, gan dziesmu, gan mieru. Она принесет и мир, и слово, и песни. Доброе утро. Лабрит всем. У меня была напряженная неделя перед этим. Он был перед там саспринкт неделя. Поэтому я немножко извиняюсь, что я расклеилась. А то, ну, я сказал, не дал ослабляюсь. Переутомление. Переутомление. А, парпул не лел. Я была эту неделю в Риге. Бишь, а пока еще неделю Рига. И вы знаете, сейчас идет особенно подготовка к проекту, как человек света. Он есть, знает, тогда и саготовош нас нотекшим явным проектом Дерибс Чирст. И у нас с самого утра до позднего вечера. Он огры рит, лидзвела макара. С нас лепили глину. Лепили глину. А, липинаешь вас, маус. Из нас доставали те эмоции, которые ты даже и не знал, что они там есть. Он центрас издобыл тара эмоции, которые я не знаю, кому это отзыр. И раньше мы были просто исполнителями, теперь мы еще и актеры. Я избиям дзедоши актеры, дзедатаю актеры. И этот проект действительно очень уникален. Ну, сейчас проект тешам и уникалс. Я первый раз участвую в такого рода проекте, но... Мне не с чем сравнить. Вот предыдущие проекты я не участвовала. Es pirmo reizi piedalos šādā projektā, un man īsti nav ar ko salīdzināt. Но даже те, кто участвовали раньше, они говорят, что этот проект, он вообще другой. И, un tie, kas arī piedalījās citos projektos, viņi saka, ka iepriekš tas ir bijis kaut kā savādāk. Больше требуется нагрузки. Vairāk ir šīs slodzes. Да ты не просто вышел, спел, ты пережил историю какую-то на сцене. Un tu nevis vienkārši izgāji un nodziedāji, bet tu pārdzīvoji šo stāstu uz skatums. Это все должно быть очень честно. Un tam ir visam jābūt godīgi. Очень по-настоящему. Tam jābūt pa-īstam. И несмотря на то, что ты как бы играешь не свою роль, ты не о своей жизни рассказываешь, но это должно быть честно. Un tu spēlē varbūt šo savu lomu, bet nu, tam jābūt paties. Одно из откровений, которое я там получила. Un vienu no atklāsmēm, ko es saņēmu. Как бы так объяснить. Вот мы привыкли воспринимать вот сцену, когда происходит какой-то театр, какое-то действие.
Мы привыкли вот этих людей воспринимать как актеров, да? Mēs esam pieraduši uzņemt cilvēkus, kas varbūt ir uz skatuves vai kā tādu teātri, kā tādas aktieres. И роль человека это как то, что он какую-то одежду на себя надевает. Un šī loma ir kā tādas drēbes, ko šis cilvēks uzvelk uz sevi. Что-то чужое, да? Kaut kas tā kā svešs. Но в реальности получилось, что ты становишься еще более настоящим. Bet realitātē sanāk tā, ka tu kļūsti vēl vairāk īsts. Вот парадокс какой-то. Tāds paradoks sanāk. Ты рассказываешь не о своей жизни, но ты настоящий. Tu stāsti it kā ne par savu dzīvi, bet tu esi īsts paties. И вот что очень интересно, я не успела об этом сказать вчера. Es vakar nepaspēju pastāstīt par to. Есть образы, которые вот, ну, у нас там 15-20 вот участников, ну, солистов. Ir šie kaut kādi 15-20 šie solisti, cilvēki, viņu kaut kādi tēli. Есть образы, которые повторяются от сцены к сцене. Там, по-моему, 9 или 10 сцен будет. 9 vai 10 ainas, kur šie tēli, viņi tā kā atkārtojās. Например, Иисус Христос, он в одной сцене, в другой это один и тот же человек. Un šis Jēzus Kristus, viņš vienā vai citā ainā ir viens tas pats cilvēks. И эти образы повторяются. Un šīs ainas, viņas, šie tēli, viņi atkārtojās. Например, в одной сцене есть там городская сумасшедшая, которая увидела ковчег завета, и она об этом рассказывает. Un ir kto? Jā, ir kaut kāda pilsētas trakā sieviete, kas šo derību šķirstu ir ieraudzījusi. Потом через некоторые сцены она уже жрица. Un pēc kaut kāda laika viņa ir tā kā колдунья жрица в храме языческом. Бурва, jā. Это нелепость, да? Вот она сумасшедшая, тут она уже вроде как человек как бы значимый, да, в храме чужого бога. Un tas ir, nu tā, salikts tā, kad, nu, kad tā kā traks cilvēks, ja, bet pēc tam viņš nākošajā apsēsts un viņš pēkšņi, viņš ir tāds diezgan nozīmīgs cilvēks kaut kāda dieva templī. Ja tas skries jau būtu, un jau tie же samai одежды, tūkā jie еще украшения навесят, какую-то там диадему. Un viņai it kā tās pašas drēbes būs, bet kaut kādas vēl rotājums uzliks, ka это вот та нелепость, вот это поклонение чужим богам, да ты... Tā ir tikai cita dieva pielūkšana. Сумасшедшая женщина, ей повесили это украшение, диадему, и она уже жрица. Vienkārši traka sieviete, un viņai vienkārši ir šī kaut kāda galvas rota, un pēkšņi viņai ir tur vadonis. И этот образ, который у меня... Un tas tēls, kas ir man. Который повторяется от сцены к сцене. Kas ir iet no ainas uz ainu. Это образ Деборы. Бога? Деборы. Ага, Деборас. Да. Деборас тэлс. Это причем даже не я увидела, но я ну как, у нас у каждого было домашнее задание, как ты себя видишь, да, у нас есть... Мы Mums знаем, какие сцены. Darbs, kā tu sevi redzi. И ты описываешь это. Ну, ты то апраксти. Я писала, как я без имен. Я не говорила слово Девора. Es neteicu vārdu Debora, es vienkārši aprakstīju. И несколько человек. Я вижу тебя как Девора. Un man teica, es redzu tevi kā Debora. Я буду плакать, когда ковчег завета украли. Плакать, страдать, истерить. Viņi raudās, kad ковчегу, когда шо штирсту нозаг. Я буду вместе с мужчиной, ну, если не поменяется, потому что там много всего меняется по ходу. Искал кастер майнас вел. И с вождями народа, как, ну, когда идут из Египта, есть, ну, вот, как Девора, ну, похожий образ, да, вот идет, как одна из старейшин. Kā viena no šīs tautas vecākajiem, mēs arī kopā ar šiem tautas vadoņiem ejam tā kā no Ēģiptes. Tas bija ļoti interesanti slušīt. Viss bija diezgan interesanti. Вот, что-то в этом есть особенное. Слава Господу. Да? Супер. Я как услышала вообще... Очень уникально. Вот уникал. Вот, в общем, это краткое содержание то, что было за эту неделю. Tas ir īsumā tas, kas notikās pa šīs nedēļas laiku.
Я помню те проекты «Исход», «Кифа». Es atceros šos projektus Kefa un Isход, которые я смотрела на видео. Kurus es skatījos video. Ну, для меня тогда вообще была Прибалтика как из какой-то другой вселенной. Tas bija vispār likās kā no cita visuma tajā laikā. Это было давно, это как параллельная вселенная. Kā paralēlās visums. Я смотрела и эти, ну, эти рок-оперы, да, можно. Es skatījos šīm rock-operām. И это то, что захватывало, вот, это послание, которое через то действие, которое происходило на сцене. Ты не просто получаешь какое-то эстетическое наслаждение. Не просто потому, что там, ну, хорошо поют, хорошо танцуют. Не просто потому, что там хорошо поют, хорошо танцуют. Они хорошо поют и хорошо танцуют. Они хорошо поют и хорошо танцуют. Но есть что-то больше. Bet ir kaut kas vairāk. Это дух. Un tas ir gars. Это сила. Un tas ir gara spēks. И в этом проекте я уже как, ну, изнутри, да. Un šajā projektā jau kā no iekšienes. Я вижу эту силу откровения. Es redzu šīs atklāsmes spēku. Божий ковчег в Ветхом Завете, носитель Божьего помазания и присутствия. Dieva derība, kas vecajā derībā ir Dieva svaidījuma nesējs. И в Новом Завете это Иисус Христос. Un jaunajā derībā tas ir Jēzus Kristus. И в этом проекте очень, ну, аналогии проводятся, как Ветхий Завет и Иисус Христос. Un šajā projektā ir šīs analogijas, tiek vēstas paralēlas starp veco derību, derību šķirstu un Jēzus Kristu. Поэтому я ожидаю, что будет такое же сильное Божие помазание, присутствие для всех людей, которые и знают Писание, которые не знают Писание. Un es ticu, ka tas būs svaidīts un spēcīgs gan cilvēkiem, kas zina rakstus, gan cilvēkiem, kas nezina svētos rakstus. Поэтому молитесь. Tāpēc lūdziet. Не забывайте об этом. Neaizmirstiet. Да, и за меня особенно молитесь тоже, чтобы прибалтийский Крым от меня не расклеивал. Ну, чтоб... Да, для меня непривычен прибалтийский климат. Плюс, когда идет усталость, ну, в общем, молитесь за меня тоже, как часть этого проекта, я надеюсь. Лудзет arī par mani, jo es arī esmu daļa no šajā projektā. Я надеюсь, Бог даст возможности все, все, что надо. Un es lūdzu un ceru, ka Dievs dos šīs iespējas un visu, ko vajag. Okay. Переведи. Okay. Я из Украины. Я напоминаю. Переводи, переводи. Ага, viņi ir no Ukrainas, jā. И вот знаете, еще год назад, vēl gadu atpakaļ, даже мысли не было, что у нас начнут какие-то такие события происходить. Un man nebija pat priekšnojauts, ka kaut kas tāds sāks pie mums notikties. И события происходили настолько быстро. Un šie visi notikumi izvērsās tik ātri. И характер событий настолько вот разный был. Un dažādi raksturi šie notikumi bija. И место событий тоже разное. Un vietējie notikumi dažādi. Что часто мы просто не успевали понять, что происходит. Jo mēs bieži vien nespējām aptvert, kas notiek. Это происходит вот уже вот рядом с нами, а мы еще не понимаем, что, что происходит. Un tas notiek mums blakām, ja, un mēs īsti vēl nesaprotam, kas notiek. Сначала был эпицентр в Киеве. Sākumā epicentrs bija Kijevā. Там одни были действия. Tur bija vienas kaut kādas darbības. Характер менялся, менялся. Mainījās, mainījās šis raksturs. Потом это переместилось на восток Украины. Pēc tam tas pārmetās uz Ukrainas austrumiem. Уже совершенно другие действия. Kur pavisam citas darbības. Я живу на востоке. Es dzīvoju šajos austrumos. Там, где происходят военные действия, это соседняя область со мной. Tas ir kaimiņu apgabali, kur, kur notiek šī kara darbība. То есть Луганская и Донецкая область, где эти, где война, они как раз граничат с Харьковской областью. Un šīs Луганскас un Донецкас apgabali граничат. Ну, соседи мы. Jā, tie ir tā kā kaimiņu apgabali. И
мы граничим с Россией. Un mums ir arī šī robeža ar Krieviju. Харьков где-то, ну, почти 2 часа от России. Un Харьков atrodas apmēram 2 stundu braucienā no Krievijas. И как минимум 3 раза войска подходили к нашей границе, уже к нашей. Un kā minimums 2 reizes ir karaspēki nākuši arī pie mūsu robežām. И все время мы были наготове, что вот что-то у нас тоже начнет происходить. Un mēs jau gatavojamies, ka pie mums arī kaut kas sāks notikt tam līdzīgs. И у нас очень большой наплыв беженцев. Ļoti daudz bēgļu ir mūsu rajonā. Очень много раненых в больницах наших. Ļoti daudz ievainot cilvēku mūsu slimnīcā. Ну, поскольку мы соседняя область, раненых свозят большей частью к нам. Un tā kā mēs esam kaimiņu apgabals, tad lielāko daļu ievainoto cilvēku veda pie mums. Над моим домом постоянно летают вертолёты. Virs manas mājas visu laiku lido helikopteri. Ну, ко мне сказали, что раненых туда на вертолётах доставляют. Un kā man izstāstīja, kad šos ievainotos cilvēkus ar helikopteriem aizgādā uz slimnīcu. Поэтому для меня тут немножко непривычно, что я не слышу постоянно этого звука вертолётного. Un man jau sāk tā kā nepierasti būt, ka es nedzirnu šo helikopteru skaņu. Я уже даже начала к этому привыкать где-то. Un tas es sāku jau tam pierast pie tā jau kaut kādā mērā. И знаете, вот трудное время, оно, как сказать, давление, оно показывает то, на чём ты строишь. Un šis spiediens, šie grūtie laiki, tie parāda to, uz to pamatu, uz kur tu būvē. Na čom tu strojuš? Čem tu napolnien? Uz kādu pamatu tu būvē un ar ko tu esi pilns? I to же самое происходит вот сейчас и с нами украинцами, и с украинскими церквями. Un tas tagad notiek arī ar mums, ar Ukrainas tautu, ar Ukrainas draudzēm. Я специально поднимаю эту тему, потому что я знаю, это вас интересует. Es speciāli šo tēmu tā kā pacēlu, jo es zinu, ka tas jums interesē. Об этом говорят многие, да? Un par to daudz runā. Кто-то говорят, что вот в церкви там все переругались друг с другом. Kaut kas saka, ka draudzes tur viena ar otru ir sarājušās. А кто-то говорит, наоборот, это сейчас хорошее время для церкви. Un kāds, kādi atkal cilvēki saka, ka tas ir labs laiks draudzēm, tieši pretēji. И кому верить? Un kam ticēt? На самом деле происходит и то, и другое. Un patiesībā notiek gan viens, gan otrs. Tie, кто строили на основании Христа. Tie, kas būvēja uz Kristus pamata. Tie продолжают дела Божьи. Tie turpina Dieva darbus. Tie, кто свои какие-то цели преследовали. Tie, kas kaut kādus savus mērķus, saviem mērķiem sekoja. Tie продолжают преследовать свои цели. Tie turpina sekot saviem mērķiem. Я была на нескольких служениях, когда пасторы из Луганской области рассказывали об их служении. Un es biju uz divkalpojumu, kur mācītāji no Luganskas, ka viņi stāstīja par viņu kalpošanu. Видела фотографии. Es redzēju fotogrāfijas. Действительно, Бог творит чудеса. Tiešām Dievs dara brīnumus. Это время, как церкви действовать. Ну, tas ir laiks, kad draudzēji jāņem, jādarbojās. И вот исполняется то, вот, что написано в Писании, когда будет вас, расскажи мне о твоем Боге. Un piepildās šie vārdi, kad saka, ka tev aiz rokas ņem un saka, pastāst par savu Dievu. В тех городах, где идут бомбежки, в Луганской области. Луганскас apgabalā, kur bombardēja un apšauda šīs pilsētas. Неверующие просчитали, что там, где молятся верующие, там не бомбят. Un šie neticīgie cilvēki, viņi ir izskaitļojuši, ka tur, kur ticīgie lūdz, tur šos lādiņus nešauja. И они начали приглашать верующих. А давайте вы проведете домашнюю группу у нас в доме. Varbūt viņi sāk aicināt, viņi saka, varbūt tās jūs šo mājas grupu arī mūsu mājā varat noturēt. Также приглашают домашние группы проводить в больницах. Tāpat tās šīs sapulces aicina novadīt gan slimnīcās. Потому что больницы работают круглосуточно, раненых постоянно подвозят. Un, jo slimnīcas tās visu laiku strādā. И когда верующие там молятся, их не бомбят. Un kad ticīgie tur lūdz, tad viņus neapšauda. И те же свидетельства. Вот здесь молится группа в соседнюю комнату, к соседям попадает снаряд, и он не разрывается. И все живы. Un
Tie ir tāpatās, ka kaimiņos lūdz Dievu un blakus istabā trāp lādiņš un viņš neuzsprākst. Из-за того, что церковь, она объединяется в таких трудных обстоятельствах. Ir draudzes, kas šajos smagajos apstākļos viņas tā kā saliedējās. Знаете, вот как кровь у нас по организму течёт. Она течёт везде, правильно? Kā asins tās plūst visur. А если отделить одну часть тела, там пережать жгутом, кровь не будет поступать, и этот орган отомрёт, правильно? Un ja šīs asins, ja kaut kādā ķermeņa daļā viņas nenokļūst, šis orgāns viņš atmirst. И слава Богу, что в эти трудные обстоятельства верующие, вот эта кровь циркулирует и доходит помощь до тех районов, где нужна помощь. Un ka šīs asins cirkulē un ka šī palīdzība nonāk tajos rajonos, kur vajadzīgs. Приходит помощь как Западной Украины, так и из других стран. Kā no Rietumu Ukrainas nāk palīdzība, tā arī no citām valstīm. В тех городах, которые бомбят, выключают воду. Tajās pilsētās, kur šito apšauda, tur atslēdz ūdeni. Это не просто помыться нельзя, это попить нельзя. Tas nav vienkārši, ka nomozgāties nevar, bet tur vienkārši ūdeni pat nopirkt nevar. Нет воды. Nav ūdens. И одно из важных служений, которые делали там верующие, это развозили воду хотя бы. Un viena no svarīgajām kalpošanām, ko ticīgie cilvēki darīja, viņi izvadāja ūdeni. И такие свидетельства, там бабушка в одном доме, у неё осталось чуть-чуть воды в стакане. Un šeit vecmāmiņai, viņai kaut kādā vienā mājā, viņai mazliet glāzē ūdens palicis ir. И привозят к ней воду. Un atved viņai ūdeni. Конечно, она воспринимает верующих уже по-другому. Protams, viņa uzņem ticīgos cilvēkus pavisam savādāk. Она говорит, я вот думала, выпью эту, допью эту воду и умру уже. Un viņa domāja, jau es izdaršu šo ūdeni un nomiršu un visu. У неё даже нет сил где-то куда-то пойти, что-то искать. Viņai pat nav spēka aiziet kaut kur un meklēt kaut ko. К одному пастору тоже там в той же области залезла еще одна бабуленька, крадет с огорода, что есть, что растет, картошечку, редисочку. Ir arī, kad šajos mazdārziņos, kad to sāpēc. Prячется, так, чтобы ее не засекли. Прячется бабушка одна, другая же бабушка. Cita vecmāmiņa, viņa ielīdus kaut kādā. Ielūžas ar tai sumačkai, pateicis uz tavo garūdā. Un no šī mazdārziņa kaut ko aizvilkt viņa cieši. Tu šo nakrāla. Krāla. To, ko viņa ir nozagus. Вот, ее застукала этот пастор. Un mācītājs viņas tā kā, paziņoja par viņu. Pieķēra. Dali jie еще макаронов воды. И отправили. Дали. Макароны. Иедевание макароны. Воды. Удены. И сказали, если что-то надо, будет приходить еще. Я ей сколько вая гнаться это вел. Вот эта вера уже в действии. Он шит идти им дарбояс. Вот что происходит у нас. То есть, как снова так пьемумс. И я вам скажу, вот мы украинцы. Мы с Украины. Мы уже настолько устали от всяких мнений. От чего? Мнений. No visādām šīm viedokļiem esam tā noguruši. У каждого есть своя позиция по поводу того, что происходит. Katram ir sava kaut kāda pozīcija attiecībā uz to, kas notiek. Но мне от этого не легче. Bet man no tā vieglāk nepaliek. То, в чём мы нуждаемся. Tas, kas mums ir vajadzīgs. То, что нам подошли и сказали, держитесь, мы с вами, мы молимся за вас. Un mums ir vajadzīgs tas, lai atnākāts un pasaka, mēs esam ar jums, mēs par jums lūdzam, turieties. И неважно, права я в своих выводах, не права. Ну, нам сварīgi, vai es esmu pareizi savos secinājumos vai ne. Чью сторону я поддерживаю? Un, какую сторону? Kur pusi es atbalstu? В конце концов, нездоровый нужен врач, а больным. Gal galā nevis veseliem ārsts ir vajadzīgs, bet slimiem. Поэтому не нужно украинцам рассказывать все, что вы думаете об этом конфликте. Un tāpēc nevajag ukraiņiem stāstīt visu, ko jūs domājat par šo konfliktu. Молитесь, поддерживайте. Lūdziet un atbalstiet. Не можете как-то физически поддержать, молитесь. Ja jūs nevarat fiziski atbalstīt, tad lūdziet. Мы очень в этом нуждаемся. Tas mums ir tiešām nepieciešams. У нас на вокзале железнодорожном.
Mums dzelzceļa stacijā. Есть такой пункт приема беженцев. Un ir tāds punkts, kur pieņem bēgļus. Потому что обычно те, которые люди выезжают с тех районов, они не могут с собой много взять. Un tie cilvēki, kas parasti kas brauc, viņi daudz neko sev līdzi nevar paņemt. Часто даже нет денег. Bieži vien viņiem pat nav naudas. Потому что вот уже несколько месяцев не выплачиваются там пенсии и другие выплаты. Jo tur netiek izmaksātas nav, nu, pensijas un nekāda pabalsta, nekas. Люди теряют работы. Cilvēkiem zaudē darbu. Соответственно, нет денег. Paši savu naudu zaudē. И даже бегут вот с такими сумочками. Ar tādām sumiņām vienkārši viņi mūk projām. Ну, часто ничего просто нету. Un bieži vien nekā cita arī līdz nav viņiem. И у нас вот там есть пункт такой распределительный, когда волонтеры принимают этих людей, записывают данные и пытаются как-то каким-то образом помочь. Un tur ir šis punkts, kur šos bēgļus tā kā sadala pa mājām, un šie brīvprātīgie viņas pievēlāca informāciju un palīdz viņam atrast. Кому-то билеты оплатят, чтобы они могли к родственникам поехать, ну, куда-нибудь. Kādam apmaksā biļeti, lai viņi pie radiem var aizbraukt. Но не у всех есть. Куда поехать. Не у всех есть куда поехать. Un ne visiem nav, kur aizbraukt. Есть, ну, просто там кормят даже этих людей. Un bieži vien pat vienkārši pabarošos cilvēks. Если с паспортами, с пропиской там аж не подойти, и выдают талончики на еду. Un ja viņiem ir pase un pieraksts tajā rajonā, tad viņš var atnākt un saņemt kaut kādu talonu un paēst. И вот уже где-то недели две. Un kaut kāds divas nedēļas jau. Ну, до того, как я приехала сюда. Kā es šeit atbraucu. Мне начали звонить беженцы. Man sāka zvanīt bēgļi. Я не могла понять, почему они мне звонят. Un es sāku nesapratu, kāpēc viņi zvana man. Откуда у них мой телефон? No kurienes viņiem mans numurs? И оказалось. Un izrādās. Что туда, в этот пункт приема волонтерский, попала моя старая визитка. Un šajā brīvprātīgo punktā bija nonākusi mana vecā vizītkarte. Я не помню, я вам рассказывала, да, что я отказниками занимаюсь, да? Чем? Отказниками. Детей, которые бросают. Бērни, kurus pamet. Jā, бērniem es darbojos. Рассказывала, да? Я не рассказывала. Ну, занимаюсь. Es ar viņiem strādāju. Я сотрудничаю с фондом, который называется Центр помощи беременным. Un es sadarbojos ar fondu, kas ir saucās palīdzības centrs grūtniecēm. Viklčilsi. А мне тут удобно поменять батарею. Угу. Работает. Вот. Фонд называется Центр помощи беременным. Ты здесь? Фонд саутсас палīdzības фонд грудницам. И в нашем фонде есть разные программы. У нас фонда ir dažādas programmas. И программа, которой я помогаю, развиваю её. Un šī programma, kurai es palīdzu un kuru es attīstu. У нас в больницах находятся детки, которые, ну, которых бросают. Un mums ir šie bērni, kurus vienkārši atstāja. Ну, либо в роддоме, либо на улице. Vai no zīles, vai... Либо у наркоманов, ну, приезжает милиция, забирает их у наркоманов. Cimdību namā vai pie narkomāniem. И вот есть, ну, эти дети, которые без документов пока еще суды не прошли, не знают, что с ними делать. Un ir šie bērni, kuriem nav vēl tiesas lēmumi bijuši, un viņi nezin, ko ar viņiem darīt. Ну, это отдельная история, чтобы не углубляться сейчас в это. Tas ir atsevišķs stāsts, bet tajā šobrīd neiedziļināšos. И одно из того, что я занимаюсь, я, ну, собираю какую-то помощь для этих детей. Un tas, ar ko es nodarbojos, es savācu kaut kādu palīdzību šiem bērniem. Потому что нужны деньги на лекарства, на памперсы. Vajadzīga nauda gan zālēm, gan pampersiem. У них никого нету. Un viņiem neviena nav. И я собирала волонтеров, которые бы могли проводить время с этими детьми. Un es vācu kopā šos brīvprātīgos, kas pavada laiku ar šiem bērniem. Потому что малыш, ну представьте, ребенок родился, он целый день один. Iedomājieties, bērns ir piedzimis un viņš visu dienu ir viens.
Вы знаете, что детям много нужно внимания и все такое. Un jūs zināt, ka bērniem ir nepieciešama daudz uzmanības. Ну, эти дети просто сами, они даже потом перестают плакать. Šie bērni, viņi paši vienkārši viņi pārstāja raudāt. Ну, а смысл плакать, если все равно к тебе никто не подходит. Un kādi jēga raudāt, ja neviens pie tevis nepienāk. И если до года, ну, пока ребенку не исполнится год, если не проводить с ним время, не общаться, не смотреть в глаза, не ja, трогать его. Ja bērns, ja viņš līdz gada vecumam, ja ar viņu nepavada laiku, nepieskarās viņam, nerunā ar viņu, neskatās viņam acīs. То человек потом вырастает, он не может строить отношения. Jo pēc tam cilvēks, viņš izaugot, viņš vairs nespēja veidot šīs attiecības. Даже не может вот так вот в глаза посмотреть. Viņš pat nevar acīs paskatīties. Ну, это отдельная история. Tas ir atsevišķs stāsts, cikal. Тяжёлая. Смакс. Вот. Ну, собственно, у меня были визитки, но они сейчас есть. Un tagad vēl ir. Я их давно не раздаю. Es viņus kādu laiku neizdalu. И там крупными буквами написано, что помощь детям отказникам и инвалидам. Un tur ir lieliem burtiem rakstīts, ka bērniem, kas ir atstāti un invalīdiem. Ну и мои телефоны. Un man telefona numuri. И маленькими буквами логотип фонда и написано центр помощи беременным. Un mazā drukā ir centra logotips un nosaukums palīdzības fonds grūtniecēm. И вот эти люди, которые там волонтёры, Šie brīvprātīgie. Они в упор не видели, что я помогаю детям отказникам. Viņi neredzēja, ka tur ir, ka es palīdzu bērniem ar atstātajiem šiem pamestajiem bērniem. Но видели этот маленький логотип Центр помощи беременным. Bet redzēja šo mazo šo logotipu un te tur kur rakstīts, ka centrs palīdzības centrs grūtniecēm. Ну и в этом тоже Господь был. Это тоже Господь сделал. Un to arī Dievs darīja. Они мне начинают звонить. Viņi sāka man zvanīt. Я сначала не понимала, что мне с этим делать. Es sākumā nevarēju saprast, ko ar to darīt. Zvanīt beremenie i только что родившие. Un zvana cilvēki, kas vēl ir stāvoklī vai tikko, kuriem piedzimuši bērni. Женщины, которые бежали оттуда. Sievietes, kas no turienes ir aizmukušas. И часто у них никого нету. Un bieži vien viņiem nav neviena. И нужно им как-то помогать. Un vajag viņiem kaut kā palīdzēt. И то, ну, я буду просить молиться тоже сегодня вас об этом. Un es jūs lūkšu, lai jūs šodien lūdzat arī par to. Потому что у нас в фонде были определенные запасы, и там и памперсов, и одежды. Jo mums fondā bija kaut kādas rezerves nelielas. Но сейчас они, во-первых, исчерпались. Šīs rezerves jau ir tā kā izsīkušas. Потому что нужда больше, чем наши запасы были. Nu, jo šo vajadzību ir vairāk nekā mūsu rezerves. И вот это время, когда церкви можно действовать. Un šis ir laiks, kad draudze var darboties. Люди сами приходят. Cilvēki paši atnāk. Люди сами тебя находят. Cilvēki paši tevi atrod. Это возможность говорить, это возможность делать добрые дела. Un tā ir iespēja runāt un iespēja darīt labus darbus. Через это сердца открываются. Caur to atverās cilvēku sirds. Вот такое время сейчас в Украине. Tāds laiks ir Ukrainā. И те, кто, ну, тут, в принципе, все просто. Те, кто открыты для Господа, они продолжают действовать. Есть, те, кто ir atvērti pret Dievu, tie arī turpina darboties. Ну, вот есть даже вот у нас в церкви люди, которые из-за этого конфликта, они пытались переругать всю церковь между собой. Un ir cilvēki, kas arī draudzē, kas šī konflikta dēļ centās tā kā sanaidot visus cilvēkus draudzē. Ну, из-за мнения, вот вы неправильно думаете, вы неправильно вы. Dažādu viedokļu dēļ, ka jūs nepareiz domājat. Ну, я вам мягко говорю, они говорят это очень грубо. Viņi to runā, es jums tā, nu, maigi, pieklājīgi to saku, bet viņi to ļoti rupi saka. Они делают смуту внутри. Viņi tādu apjukumu tai vai sēju iekšēnē. Вот такое время в церкви. Tāds laiks draudzē. И уже вот сколько времени, начиная с марта месяца. No marta mēneša jau. Когда, ну, ситуация перешла из Киева на восток Украины. Kad no Kievas uz austrumu Ukraina pārnesās viss šī epicentrs. В разных городах востока и не только востока. Dažādās pilsētās austrumos un ne tikai austrumos. Каждый день на площадях провозносятся молитвы.
Katru dienu laukumos tiek lūgts Dievam. Выходит группа верующих. Iziet ticīgu cilvēku grupa. И они молятся. Un viņi lūdz. Это происходит в Харькове, это происходит в Сумах. Tas ir Harkovā, Sumach, tas ir notiek. Это происходит даже в Донецке. Pat Donetskā tas notiek. Были там некоторые дни, когда молитв не было из-за того, что сильно много там было террористов. Un bija dažas dienas, kad tur nebija šo lūkšanu, tad, kad tur bija ļoti daudz šo teroristu. Teroristi берут в плен верующих. Teroristi ņemt gūstā ticīgos. Но молитва все равно продолжается. Bet lūkšanas vienalga notiek. Вы знаете, в Славянске убили нескольких священников. Un Slavenskā nogalināja vairākus. Пять служителей убили. Piecus kalpotājus nogalināja. Trīs pastorov i dvojih pomošnikov pastora. Trīs mācītājus un divus viņu palīgus. Sначала одного, потом четверых. Sākumā vienu, pēc tam vēl četrus. И террористы забирают здание церквей. Террористы ieņem šo draudžu ēkas. Например, даже самая большая церковь в Донецке, слово жизни, вы знаете, вислелака драудзе dzīvības vārds Donetskā. Террористы забрали это здание. Террористы ieņem šīs ēkas. И также много других зданий тоже. Un tāpat arī daudz citas ēkas. Слава Богу, в Славянске здание вернулось. Слава Dievам, Славянска ši ēka tika atdota. Но это тоже чудо Божие. Tas arī Dieva brīnums. Потому что когда террористы уходили, они оставили там много взрывчатки. Un kad teroristi aizgāja prom, viņi atstāja tur ļoti daudz sprākstvielu. Ну и по идее его должны были взорвать. Un pēc idejas vajadzēja šo ēku uzspridzināt. И наши минёры, слава Богу, это всё обезвредили. Un mūsu atmīnētāji sapiera to visu atmīnēja un neutralizēja. И таких историй очень много. Un tādu stāstu ir ļoti daudz. И сейчас не время тратить энергию на рассуждение, кто прав, кто виноват. Нам нужна помощь, нам нужны молитвы. Un tagad nav laika tik daudz spriedelēt, kurš ir, kuram taisnība, kuram ne, bet ir vajadzīga šī palīdzība un lūkšanas. Если можете какие-то деньги жертвовать, вы знаете, где проблемы, жертвуйте деньги, отсылайте вещи, молитесь. Jūs varat sūtīt mantas, jūs varat ziedot naudu, lūgt. Напишите письмо. Uzrakstiet vēstuli. Дорогие, мы молимся за вас. Dargie, mēs lūdzam par jums. Нам не все равно. Mums nav vienalga. Это, казалось бы, простые слова, но нам это важно слышать. Tas ir, liekas, tie ir vienkārši vārdi, bet to ir svarīgi dzirdēt. И одно из оружий, viens no ieročiem, которые очень серьезно тоже бьют по нам, kas ļoti nopietni sit pa mums. Это оружие древнее оружие. Tas ir sens ierocis, которое называется ложь. Kas tiek, kur sauc meli. Вы знаете, кто отец лжи. Jūs zināt, kas ir meli tēvs. И вот ложь, она имеет такое интересное свойство. Un meliem ir tāda interesanta īpašība. Она имеет вид не лжи. Viņi izskatās kā nemeli. Вот, например, вот если я подхожу к кому-то, я сейчас буду тебя обманывать. Es tagad piešu pie kādu un pateikšu, es tagad tev apmānīšu. Все человек упа сосредоточился, не надо меня обманывать. Un cilvēks, viņš pieņem aizsardzību, tā kā viņš saka, nevajag mani mānīt. Ну так же не происходит. Tā taču tas nenotiek. Обычно человек ложь, она говорится как правда. Un šie meli tie tiek pasniegti kā patiesība. Правда ж? Vai ne tā? Поэтому наши индикаторы здесь, они не всегда срабатывают. Tāpēc šie indikātori, kas mums ir, nevienmēr nostrādā. И я даже не знаю, от чего мы больше пострадали от заря, от этих бомбежек или от лжи. Un es nezinu, no kā mēs vairāk esam cietuši, vai no šiem meliem, vai no šiem lādiņiem. Это как и глобальная ложь о том, что у нас происходит, так и... Tā ir kā globālai meli par to, kas notiek Ukrainā. И много мелкой лжи, которая как бы общую картину складывает. Un daudz šo mazo meli, kurus tā kā lielajā bildē saliek kopā. Ну, тоже не буду об этом много говорить, вы понимаете, идет информационная война также. Un jūs saprotat, ka ir informatīvā cīņa, karš. Я от этого хочу перейти к поклонению. Es no tā gribu pāriet uz pielūksmi. Такой вопрос, как вы думаете? Tāds jautājums, kā jūs domājat? Вот в трудные времена, когда, допустим, война. Un grūtos laikos, kad, piemēram, karš ir. Вы должны оставлять призвание свое или, наоборот, оно должно усилиться?
Kā jūs domājat šo aicinājumu, kas jums ir, jums tajā jāpaliek vai jums tas jāatstāj? Сейчас понимаем, да, усилиться. Tagad mēs saprotam, ka jāpastiprina šis aicinājums. А вот в обыденной жизни ты живёшь и кажется, ну война, куда там поклоняться, куда там церкви собираться? Un liekas karš, nu kādas tur draudzē sapulces tur sanākt kopā, kur tur pielūgt Dievu? Зачем тратить деньги на то, чтобы там поклонение развивалось? Ну, пришком терет наводу стола и пилуксме атиститос. Лучше потратим деньги на бронежилеты. Ну, лабак броневестцы гадасмес. Не, ну это тоже нужно. Тас ари ир ваедзигс. Потому что украинская армия была развалена, и пацанов отправляли вообще без ничего, без бронежилетов. Un jo Ukraiņa armija bija viss pilnībā sagrauta un nebija pat bruņuvests karavīriem. Это всё важно, конечно. Tas viss ir svarīgi, protams. Но нельзя оставлять своё призвание. Bet nevar atstāt savu aicinājumu. Вы знаете, для чего вас Бог призвал и куда помазал. Un jūs zināt, kāpēc Dievs jūs ir aicinājis un ar ko viņš jūs ir svaidījis. Я человек поклонения. Es esmu pielūgsmes cilvēks. Каждый из вас, вы знаете, к чему вас Бог призвал. Jūs zināt, kam Dievs ir jūs aicinājis. Именно в трудные времена. Un tieši grūtos laikos. Наш фокус не должен смещаться на что-то другое. Mēs nedrīkstam savu uzmanību novērst uz kaut ko citu. Ваше призвание должно усилиться. Mūsu aicinājumam ir jāpieaug. Ваши действия должны быть стать более радикальными. Mūsu darbībām jābūt radikālākām. Делать больше, чем вы делали даже до того. Он дарит vairāk nekā jūs darījāt līdz tam. Даже я сталкиваюсь с тем, что мне там и пишут, и говорят: "Ну у нас мол война, а ты вот как бы ездишь, служишь, концерты даёшь, там служение поклонения". Un man pat ir, kas raksta, ka redz, mums te karš ir un tu brauc un koncertus sniedz un tur. И мне так странно бывает иногда слышать: "Конечно". Man liekas to ļoti savādi dzirdēt, jo, protams. Именно в это время ещё больше нужно это делать. Jo šajā laikā vēl vairāk vajag to darīt. Я не знаю, как у вас будет в дальнейшие годы. Вы знаете, события очень быстро могут развиваться. Un es nezinu, kā jums būs turpmākajās gados, jo šie notikumi var ļoti strauji attīstīties. Ну какие бы трудные времена бы не настали. Kāds grūtie laiki arī nebūtu. Либо наоборот будет всё спокойно у вас. Varbūt tas jums viss būs tieši otrādi mierīgi. Поклонение – это то, что меняет атмосферу. Un pielūgsme ir tas, kas maina atmosfēru. Поклонение меняет наш разум, душу и дух. Un pielūgsme ir tas, kas maina mūsu prātu, mūsu dvēseli un mūsu garu. Я не зря заговорила про ложь. Un es nevēltīgi sāku runāt par meliem. Потому что поклонение, оно вымывает из наших мозгов ложь. Jo pielūgsme tā izmazgā no mūsu smadzenēm ārā visus melus. Поклонение – это провозглашение Божьей истины. Pielūgsme tā ir Dieva patiesības pasludināšana. И она будет вытеснять даже ту ложь, которую вы проглотили. Un tas izspiedīs ārā pat tos melus, kur tu esi vierījis. Ложь – оружие дьявола. Meli ir velna ierocis. Даже если у вас тут посеяны много семян лжи. Nu, ja pat ir jūsos iesēdus daudz melu sēklas. Ну никто не застрахован из нас, да? Neviens no mums nav apdrošināts par to. Ну если ваше сердце, ваш разум будет направляться к Богу в поклонение. Un ja jūsu sirds, jūsu prāts vērsīsies pie Dieva pielūgsmē. Эта ложь будет вытесняться Божьей истиной. Un visu šos melus izspiedīs uz āru Dieva patiesību. Поклонение – это Божья атмосфера. Pielūgsme – tā ir Dieva atmosfēra. Поклонение исцеляет нас. Pielūgsme – tā mūs dziedina. И когда мы погружаемся в эту атмосферу, что происходит? Мы просто перестраиваемся внутренне, мы даже сами не понимаем, как это происходит. Это Божья работа. Un kad mēs pielūdzam, tad mēs iekšēnē mēs pārorientējamies un tas iekšēnē notiek, pat mēs paši to nesaprotam. В этом я призываю вас ещё больше поклоняться Богу. Tāpēc es jūs aicinu jūs pielūgt Dievu vēl vairāk. В это непростое время. Šajā īpašajā laikā. Чтобы вот эти семена лжи, они не проросли там. Lai visi šie melu sēklas, lai tās neaugtu, nenostiprinātos smadzenēs. И если вас провоцирует порассуждать, а давайте там, кто прав, кто виноват, Украина, Россия или там Америка, Обама виноват. Un, ja jums tur kāds tur mudina,
izvērtēt, varbūt tās, kurš, kuram taisnība, tur Krievija, Ukraina vai Obama, kuram tur taisnība, kurš vainīgs. Лучше потратить это время на то, чтобы поклоняться вместе. Labāk tērēt šo laiku, lai pielūgtu Dievu kopā. Это то, что работает. Tas ir tas, kas darbojas. В любом случае все дела на земле сгорят. Visi darbi uz zemes sadegs jebkurā gadījumā. Ukraina sgorīt rano ili pozno. Ukraina sadegs agri vai vēlu. Latvija sgorīt rano ili Latvija pozno. Sadegs agri vai vēlu. Но есть вечные ценности. Bet ir mūžīgās vērtības. И наш дух, наша душа, она должна быть нацелена на вечные ценности. Un mūsu garam ir jābūt dvēselē, jābūt vērstiem uz mūžīgām vērtībām. Не будет уже этих границ земных. Nebūs vairs šīs zemes robežu Ukraina vai Krievija. Мы не сможем уже перед Божьим престолом сказать, а Путин виноват. Mēs Dievu priekšā nevarēsim pateikt, Putins vainīgs. Или Обама виноват. Vai Obama vainīgs. Или Порошенко. Vai Порошенко. Vai vēl kāds. Мы не сможем ни на кого стрелки перевести. Mēs nevarēsim nevienu. Но чем больше мы будем погружаться в Божье присутствие, в Его атмосферу. Jo vairāk mēs pielūksim viņu, jo viņa klātbūtnē. Тем ближе будет вот та страна. Jo tuvāk būs mums tā valsts. И там уже не будет этого разделения. Un tur nebūs šī sadalīšanās. Там не будет войны. Tur nebūs kara. Там не будет даже слёз. Tur nebūs pat asaru. И вот туда наше стремление. Un uz turieni ir mūsu tiekšanās. Поэтому также молитесь за меня тоже, чтобы все эти проекты, которые я начинаю, я участвую, чтобы они развивались, особенно в Украине, это очень важно и нужно. Un tāpēc lūdziet arī par maniem, lai visi šie projekti, kuros es ņem dalību, kas ir iesākti, lai tie var attīstīties un tie ir svarīgi Ukrainai. Я ещё чуть-чуть расскажу. Es vēl nedaudz pastāstīšu. Просто я так за вами соскучилась, хочется рассказать всё сразу. Un es esmu noskumusi, noilgojusies pēc jums un gribās jums visu izstāstīt. И где-то 2 года назад, может даже больше. Divus gadus, varbūt vairāk atpakaļ. Мне Бог говорил о том, чтобы делать передачу о поклонении. Un Dievs man teica, ka es taisīšu raidījumu par pielūksmi. Я даже там что-то начала планировать как-то, ну, как это всё делать. Un es sāku tā kā plānot, kā tas viss varētu izskatīties, notikt. Ну, видать, было не время тогда. Bet tas nebija, tad nebija tas laiks. И, ну, оно как-то всё сошло на нет, но это не то, что я там всё я не буду делать, просто я отложила это. Ну, не секрет, что отлик уз вēlāk laiku. И вот где-то в феврале. Ну, в феврале. Ещё до того, как был расстрел Майдана. Līdz brīdim, tad kad šajā Майданā, kad tur šauca uz cilvēkiem. Буквально за несколько дней до этих кровавых событий. Буртиски даже дienas līdz šiem asiņainajiem notikumiem. Меня позвала на встречу директор радио. Mani uzaicināja uz tikšanos radio direktore. Я была тогда в Киеве как раз. Ну, я тогда был тоже в Киеве. И она мне говорит: "Я давно хотела с тобой поговорить". Un es sen gribēju ar tevīm tikties. Ну, я сокращаю историю, говорит, мне Бог показал тебя. И она озвучивает то видение, которое мне Бог дал еще тогда 2 года назад. Un viņa, ну, так как саисна шо стаст, viņa teica, man Dievs tevi atklāja, un viņa pastāst to redzējumu, ko es saņēmu pāris gadus atpakaļ. Это программа о поклонении. Tā ir programma par pielūksmi. Сначала это будет на радио. Sākumā tas būs uz radio. А потом я верю, Бог даст возможности и делает видеоверсию. Это необходимо сейчас. Un es ticu, ka Dievs dos arī iespēju veidot arī TV versiju, videoversiju. Сейчас пока вообще непонятно, как это будет происходить. Šobrīd tas nav skaidrs, kā tas notiksies. Потому что ещё нет ни денег, ничего нету. Jo šobrīd nav ne naudas, nekā nav. Но я знаю, вот сейчас время. Bet es zinu, ka tagad ir laiks. Сейчас, когда сердца людей стали мягче. Tagad, kad cilvēku sirds kļuva mīkstākas. Когда неверующие люди готовы слышать. Kad neticīgi cilvēki gatavi dzirdēt. Знаете, вот даже на улицах вот люди стали отзывчивее в Украине. Ukrainā cilvēki pat uz ielas kļuvuši atsaucīgāki. Так здорово. Tas ir brīnišķīgi. Даже вот у нас на востоке. Ну, я вам сразу скажу, Украина, она разная. Украина, та ir dažāda. У нас даже области, ну, которые рядом находятся, они очень разные. Un šī apgabala, kas blakām atrodas, viņi ir ļoti dažādi.
Восток, он более грубый. Острум, те ир тады рупьяки апгабалы. Ну, Харьков мой город, а мы напыщенные такие все, мы очень больно умные. Un Харькова тур виси тады гудри, он модерны, вай кады тур. Например, вот тут Донецк и Луганск, для меня это самая страшная область, действительно. Un Донецк и Луганск, ши апгабалы, мне кажется, паши бресмейгаки. Много грубости такой. Daudz tādas rupības. Nu, nebūtu uglubļāts. No Zāpadu Ukraini, un bolē mēķi. Bet Ukrainas rietumi, tie ir tādi mīkstāki. Tam ļoti bolē dobrožēlācīni, atkrīti. Cilvēki vairāk ir labēlīgāki un atvērtāki. Это, кстати, идет вообще в разрез того, что там Россия на нас рассказывает. Ну, то есть я полный претест там, ко Кривия стаст по Украине. На Западе очень открытые люди, очень добрые. Он ретумас ir ļoti atvērt un labvēlīgi cilvēki. И ты можешь просто в дом зайти, тебя так примут как царя. Tu var vienkārši iet mājā un tevi pieņems, uzņems kā ķēniņu. Вообще нет проблем с языком. Un nav problēmas ar valodu. Удобно говорить на русском, говори на русском. Я это рунат кривиск, руна кривиск. Вот, ну к чему говорю, что даже на востоке Украины сейчас люди стали мягче и добрее. Un pat Ukrainas austrumos cilvēki ir kļuvuši maigāki un atvērtāki. Atzivčivi. Labvēlīgāk, atsaucīgāki. На Западе это и так было, но у нас тоже. Rietumos tas bija, bet austrumos tagad tas ir arī pieaudzis. Вот, и поклонение то, что я хочу делать этой программой. Un tas, ko es vēlos darīt ar šo programmu, ar pielūksmes programmu. Мы привыкли, что поклонение это вот для церкви, да? Mēs esam pieraduši, ka pielūksme tas ir priekš draudzes. Это происходит в стенах церкви. Tas notiek draudzes sienās. И мы переживаем здесь Божье присутствие. Jo mēs pārdzīvojam šeit, piedzīvojam Dievu klātbūtni. Правильно. Pareizi. Но именно в этом Божьем присутствии нуждаются те, которые там за стенами этого. Bet šajā Dieva klātbūtnē ir vajadzīgi tieši tiem, kas ir ārpusē šīm sienām. Поэтому границы должны разрушаться. Tāpēc šīm robežām ir jāsabrūk. В первую очередь в нашей голове. Un vispirms mūsu galvā. И вот этой программой я хочу доносить это атмосферу небес, это послание небес, даже до неверующих. Un es gribu ar šo programmu aiznest šo debesu vēstījumu un šo debesu klātbūtni pat līdz neticīgajiem. И то радио, где я буду начинать это делать программу. Un tas ir radio, kur mēs sāksim šo programmu veidot. Оно в основном, ну как 50 на 50 рассчитано на верующих и неверующих. Ну сейчас радио ir tā kā aprēķināts gan uz 50 uz 50. Часто это даже люди более старшего возраста. Gan ticīgiem, gan neticīgiem cilvēkiem, un bieži vien tas ir vecāku gadu gājiem cilvēkiem. Ну я молюсь также, чтобы Бог открыл и для более молодых. Ну это видео версии нужно делать тогда. Un jaunākiem mēs domājam video versiju taisīt. И вот сейчас время, несмотря на войну, даже если будет все вообще очень плохо, нужно еще больше поклоняться, еще больше делать такие проекты. Pat ja būs karš un viss būs ļoti slikti, vajadzīgs ir vairāk pielūkt Dievu. Также, например, даже Алексею Людяеву можно сказать, да что вот, нашел время делать вот этот проект такой масштабный, тут война идет. Un pat Aleksejam var teikt, ka varbūt tagad tāds karš notiek un tagad īstai, nav īstais laiks šādas vērienīgas projektas taisīt. Но именно в это время это так необходимо. Bet tieši šajā laikā tas ir ļoti nepieciešams. Именно в такие тяжёлые времена нужно такие проекты, нужны концерты, нужны поклонения. Un tieši tādā laikā ir nepieciešami pielūksmi, koncerti un šādi projekti. Чтобы люди понимали, что вот те ценности более важны, чем те, которые мы на земле тут пытаемся выяснять что-то. Un tā šīs debesīs esošās vērtības, ka tās ir daudz vērtīgākas par tām, kuras mēs šeit cenšamies noskaidrot, jeb sadalīt šeit uz zemes. Чтоб люди эту атмосферу, этот запах небес они переживали здесь. Lai cilvēki šo debesu atmosfēru, debesu smaržu viņi piedzīvot šeit uz zemes. Это вечное. Jo tas ir mūžīgs. И вот получается, что вот со времени нашей вот последней встречи очень много произошло у меня. Но мус пēdējās tikšanās reizes ļoti daudz kas ir noticis manā dzīvē. Может, отчасти это потому, что я попала на школу поклонения. Я не знаю, Бога интересные пути. Varbūt tādēļ, ka es uz šajā pielūksmes skolā es biju. Тут с беженцами это служение оно само. Я не искала этого служения.
Un šī kalpošana ar, ar bēgļiem, to es pati nemeklēju. Šeit es pūtājos naitīt sredstvu, štub ih kakta dīngi, vieši, pampers. Un tagad es cenšos sadabūt visādi šīs lietas un naudu un atbalstu un pampers un visu. Programma paklinieniju posredi vajnī. Un visam pa vidu vēl programma ar, par pielūksmi. А вы помните, да, как в Ветхом Завете, какое отношение было к левитам? Atceraties vecajā derībā, kāda attieksme bija pret levītiem? Когда шла война, они были важными людьми. Kad bija karš, viņi bija svarīgi cilvēki. Помните, да? Atceraties. Было даже моменты, их на передовую ставили, они шли впереди войска. Viņi gāja karaspēkam pa priekšu. Тогда что-то понимали эти цари и священники. Tad kaut ko saprat šie, šie ķēniņi un šie... Ничего не изменилось. Все те же самые параметры. Priesteri, nekas nav izmainījies. И программа, кстати, будет называться «Проекция небес». Un programma sauksies «Debesu projekcija». Потому что Божья реальность, она должна быть реальностью на этой земле. Jo Dieva realitāte ir jābūt realitātei šeit uz zemes. И это происходит через поклонение. Un tas notiek caur pielūksmi. Ещё один проект, который я начала за это время. Un vēl viens projekts, ko es šajā laikā iesāku. Я вам спою одну песню из этого проекта. Es jums nodziedāšu vienu dziesmu no šī projekta. Он тоже случайно получился. Tas arī tā netīšām sanāca. Ну, знаете, да, как у Бога бывает случайно. Ziniet, kā Dievam netīšām sanāk. Тоже в моём фонде в центре помощи беременным. Šajā fondā grūtnieču palīdzības centram. Там, ну, будем реконструкцию делать. Ну, только реконструкция. Там аппарат УЗИ, ну, в общем, выходить на новый уровень, тоже не буду углубляться. Выходим на новый уровень, короче. Изаем из яуна лимени. И для этого тоже нужно много средств. Un там nepieciešams daudz līdzekļu. И директор моего фонда, она познакомилась с таким же директором в Америке. Un mana fonda direktora iepazīstināja mani ar tādu pašu fonda direktoru Amerikā. Ну, они консультируют теперь, как viņi, это сделать. Viņi tur konsultē tagad, kā to izdarīt labāk. И та директор в Америке, она оказалась еще певицей. Un šī direktora tajā Amerikā, viņa izrādījās vēl, viņa ir dziedātāja. И 10 лет назад она выпустила диск. 10 gadus atpakaļ viņa izlaida disku. И с помощью этих песен она помогала, ну, как раскручивать эту тему. Un ar šīs, šo dziesmu palīdzību viņa šo tēmu tā kā aktualizēja sabiedrībā. А диск очень специфический. Disks ļoti specifisks. Там колыбельная. Tur ir šūpuļdziesma. Правильно перевёл. Там колыбельные, и некоторые из них даже адресованы ещё нерождённому младенцу. Un tur ir šūpuļdziesmas, un tās ir veltītas arī dažās no viņiem pat vēl nedzimušiem bērniem. Там очень много нежности, Божьей любви. Daudz maiguma un ļoti daudz mīlestības. Там потрясающие слова. Tur brīnišķīgi vārdi. Например, там от мамы «Я хочу быть твоими руками Божьими для тебя». Un no mammas, piemēram, veltījums, ka es gribu būt Dieva rokas priekš tevis. Я хочу быть тем светом, который вот Бог через, ну, через меня тебе даёт. Es gribu būt par to gaismu, ko Dievs caur, caur mani tev dod. Я научу тебе любить Иисуса. Es iemācīšu tev mīlēt Jēzu. И директриса моя поделилась, ну, у неё был этот диск, она привезла с Америки. Un viņai bija šis disks, viņa atveda no Amerikas. Она такая впечатлена. Такие слова, такие песни. Ну, viņa тада, visā šajā iespējā, viņa saka, тады vārди, тадас дзиесмас. Вот бы здорово было бы, если бы на русском такое было тоже. Un būtu brīnišķīgi, ja krievi valodā тадас būtu. А я так ее слушаю, это не вопрос. Es saku, тада, ну, tas par to nav runas. И мы сотрудничаем сейчас этой, ну, автором, это Тиа ее зовут. Un mēs sadarbojamies ar šo sievieti, ar autori. Мы переводим эти песни. Mēs tulkojam šīs dziesmas. Делаем, ну, немножко новые аранжировки. Nedaudz jaunāks aranžējums taisam. И я решила сделать интереснее. Un es izdomāju izdarīt to interesantāku.
Я пригласила в этот, в мой проект разных исполнителей. Un es šajā projektā es uzaicināju iesaistīties arī citus izpildītājus. Например, Маша Ледяева, она одну из основных песен поёт. Un, piemēram, Маша Ледяева, viņa viena no pamatdziesmām dzied. Просто потрясающая песня. Vienkārši brīnišķīga dziesma. Если у кого есть флешки или там я в интернете вам сброшу те песни, ну ещё не всё готово, но кое-что уже готово. Visu nav gatavs, bet kādu dziesmu es jums varu aizsūtīt. Вроде бы ты слушаешь песню, которая ребенку адресована, но тебя все же будоражит, потому что Бог, вот он так рядом, так близко. Un, it kā tā dziesma ir bērnam veltīta. Слезы наворачиваются, ты такой становишься мягкий, добрый. Un, visi tie brīnišķīgi, tu kļūsti laipns un mīksts, maiks. Бог говорит. Dievs runā. Поэтому я так рада, что мы этот проект начали тоже. Un es esmu priecīgs, ka mēs šo projektu varējām iesākt. И я верю, что Бог будет тоже очень много ну, внутренне делать с нами, потому что сейчас нам так нужно, вот украинцам. Un es ticu, ka Dievs arī iekšēnē ar mums strādās, jo tas mums ir vajadzīgs. Мы привыкли, да, уже сейчас защищаться. Mēs esam pieraduši tagad aizstāvēties. А именно Бог вот в мягкое сердце дает свои слова. Un Dievs tieši griba mīkstā sirdī. Вот, я вам спою, попробую спеть одну песню, я немножко охрипла. Es esmu nedaudz aizsmakusi, bet es pacentīšos jums vienu dziesmu nodziedāt. Ну, вы главное, вот дух ощутите. Jūs galvenais šo garu. Я ее, кстати, даже еще не пела ни разу. У вас старцы... премьера. Jums ir... Нет, не туда я вставляю. Да. Jums tas sanāks pirma atskaņošana. И для тех, кто не понимает. Тем, кто не сопрот. Ну, вот можешь переводить. Он, ну, ладно. Эта песня, в принципе, можно как рождённому, так и нерождённому ребёнку. Шо дзесма рцедат ган, ка дзимушим, ка вел не дзимушим бэрнам. Что пока я здесь с тобой, как камер мама. Камер эсэс мэшэйт, камер кар мама. Приятно тут смотреть. Две мамочки тут сидят. Дивус мамас ты сэш. С малышами. Армазеем. Я хочу научить тебя любить Иисуса, пока я с тобой. Es vēlos tevi iemācīt mīlēt Jēzu, kamēr es esmu ar tevī. Мы пойдем с тобой за руку. Mēs iesim roku pie rokas. Той дорогой, которая нас поведет к Иисусу. Ar to, pa to ceļu, kas mūs vedīs pie Jēzus. Я хочу быть той рекой, где течет его любовь. Es gribu būt par to upi, pa kuru tek viņa mīlestība. Я хочу быть светом, который дает твоему сердцу любовь. Es gribu būt šī gaisma, kas dod viņa mīlestību. Что богатства земные, они ничего тебе не дадут. Богатства земные ничего не дадут тебе. Jo tebes bagātī, zemes bagātības tev neko nesniegs. Тебе нужно иметь только его любовь. Tev vajadzīga ir viņa mīlestība. Я научу, как тебе идти по жизни с ним, и не забудь мои слова. Es iemācīšu tev, kā iet pa dzīvi ar viņu un neaizmirst manas vārdus. А наш Спаситель наполнит твое сердце, каждый уголок твоего сердца своей любовью. Un mūsu glābējs, viņš piepildīs tavu sirdi ar savu mīlestību. Вы там готовы? Андрей, компьютер включен. Поэтому сейчас, в общем, принимайте от Господа эту нежность. Tāpēc tagad jūs varat uzņemt un klausīties šo maigumu. Чуть громче. Здесь со мной, цветочек мой родной, я научу тебя любить. Иисуса, мы за руку с тобой пойдем дорогой той, что нас ведет к Царю добра. Иисусу хочу я быть рекою, где его любовь течет, в его руках свечою,
что людям свет дает, и твоему сердечку его любовь дарить, дарить, дарить. Ту любовь, что познаем мы в объятиях Его. Что дать тебе смогу, чем могу тебе помочь? Богатства земные не спасут, если в сердце нет Иисуса и Его любви святой. Остальное все лишь звон пустой. Пока ты здесь со мной, цветочек мой родной, я научу тебя любить. Иисуса, мы за руку с тобой пойдем дорогой той, что нас ведет к Царю добра. Иисусу, тебя я научу, как по жизни с Ним идти. Слова мои ты не забудь, и Спаситель наш наполнит каждое сердце уголок любовью, что преображает жизнь. Пока ты здесь со мной, цветочек мой родной, я научу тебя любить. Иисуса, мы за руку с тобой пойдем дорогой той, что нас ведет к Царю добра. Иисусу, хочу я быть рекою, где Его любовь течет, в Его руках свечою, что людям свет дает, и твоему сердечку Его любовь дарить, дарить, дарить. Ту любовь, что познаем мы в объятиях Его. Такая вот колыбельная. Да, лучше упользуйся. Такая вот колыбельная. И это будет весь альбом такой. Он весь альбом будет лидзикс. Там будет и колыбельная бабушки.
Un vecmāmiņas šūpuļu dziesma. I беременные женщины. Un sievietes, kuras ir stāvoklī. Мы тебя так ждём. Mēs tevi tā gaidām. Ты достоин ожидания. Tu esi gaidīšanas vērts. Ты мы представляем уже, как мы будем целовать твои ручки. Un mēs jau iedomājamies, kā mēs tavas rociņas skupstīsim. Вообще слова потрясающие здесь. Un vārdi ir vienkārši brīnišķīgi. И переходя уже к другой теме, о колыбельных мы тоже помолимся, да? Будет, кстати, проект, один проект, альбом на русском языке и такой же на украинском языке. Un būs krievu valodā projekts un būs arī ukraiņu valodā šis projekts. То есть сделаем двойную работу. Un izdarīsim divkārši darbu. И будут разные исполнители в русском проекте, в украинском. Un būs dažādi izpildītāji, kā ukraiņi, tā arī krievu projektā. Ну, некоторые будут повторяться, но в основном разный состав. Un kaut kas atkārtosies, bet būs dažādi sastāvi. Мне так нравятся такие совместные работы вообще. Man ļoti patīk šāds kopīgs darbs. Когда мы все такие разные, но делаем одно дело. Kad mēs esam tik dažādi, bet darām vienu darbu. И когда нет конкуренции. Kad nav konkurences. Когда, о, он лучше меня поёт. О, viņš labāk par mani dzied. Знаете, у творческих людей бывает такое. Arī mākslas cilvēku vidū kaut kas tāds ir. Но когда вот в Божьем присутствии, в Божьем царстве, это усиливает нашу силу и наше помазание, когда мы вместе. Un kad mēs esam Dieva valstībā, tas mūs stiprina. Поэтому будет очень крутой альбом. Я к вам его привезу когда-нибудь. Šis ir ļoti brīnišķīgs albums būs, tāpēc es viņu kādreiz arī atvedīšu jums. Я хочу спеть одну песню. Es gribu nodziedāt vienu dziesmu. Ну нет, ну я ещё парочку спою, да, у нас есть. Kāds pāris vēl nodziedāšu. Я не знаю, насколько я сейчас адекватно смогу спеть, но вы главное принимайте духом. Es nezinu, cik adekvāti es varēšu nodziedāt viņu ar visu aizsmakumu, bet pieņemiet garā šo dziesmu. Я вам говорила, что оружие дьявола это ложь. Un es teicu, ka velna ierocis tie ir meli. И наверное, все мы где-то проглатываем ложь. Un visi mēs kaut kur mēs norijam šos melus. И мы даже не осознаем, где мы попались. Un mēs pat nenojaušam, kur mēs esam uzķērušies. И необходимо, чтобы пришел Божий свет. Un nepieciešams, lai atnāktu Dieva gaisma. Чтобы эта ложь ушла из нашей головы, из сердца, из духа. Un lai šie meli, lai tie aizietu no mūsu galvas, no mūsu sirds, no mūsu gara. Потому что ложь, кстати, бывает на от этих трех уровнях. Un meli mēs būt šajos visos trijos līmeņos. Ложь на уровне головы мы называем твердыню. Un prāta līmenī mēs tas saucam par cietokšņiem. Например, на уровне души это те же эмоциональные проблемы, эмоциональные травмы, это все там же, да? Un viss dvēseles līmenī to mēs devējam par emocionālajām traumām. Ну, когда бы ложь не попала, нам в любом случае нужно исцеление. Un kad šie meli ir trāpījuši mūsos, mums vajadzīga ir dziedināšana. И когда зажигается свет, kad iedegās gaisma, а написано, что Слово Божие – это свет. Un ir rakstīts, ka Dieva vārds tā ir gaisma. Тогда приходит исцеление. Tad atnāk dziedināšana. И эта песня называется «Исцеляющий свет». Un šī dziesma saucās «Dziedinošā gaisma». А я ее написала? Я написала ее. Es šo dziesmu uzrakstīju. Когда вот я как раз попала в такие обстоятельства. Tieši, kad es iekļuvu tādos apstākļos. Когда меня, ну, несколько человек предали за короткий промежуток времени, я не успевала отойти еще. Un vairāk cilvēku pa kārtai mani pievīla, un es tad nepaspēju vēl atiet. И когда ты погружаешься в эту боль, такое ощущение, что погружаешься во тьму. Un kad tu šajās sāpēs iegrimsti, tad liekas, ka tu iegrimsti tajās tumsā. Я когда молилась, тогда молитвы обычно они такие немногословные, такие: «А, Господь помоги». Un kad es lūdzu tajā laikā Dievu, tad šīs lūkšanas nebija daudz vārdu, bet vienkārši saucies uz Dievu, Dievs palīdz. Я услышала тогда в духе эту фразу «исцеляющий свет». Un es sadzirdēju šo frāzi «dziedinošā gaisma». Ну, творческие люди, они, знаете, как чукчи, они что видят, то поют, ну, то пишут. Радоши получают cilvēki. Откровение, надо написать песню. Un radoši cilvēki, viņi ir tādi, ka viņi dzird, ko viņi saņem, to viņi arī raksta un dzied.
Как Алексей получил откровение о Божьем каче, не надо сделать проект. Un kā Aleksejs, viņš saņēma šo atklāsumu par Dievu šķirstu, un viņš uztaisīja projektu. Художнику видел красивый закат, надо его нарисовать. Viņš ieraudzīja mākslinieku skaistu saulrietu, viņš to grib uzzīmēt. В общем, песня «Исцеляющий свет». Un dziesma saucās «Dziedinošai gaisma». Поэтому, если вы чувствуете, что есть у вас где-то тьма в вашем сердце, это сейчас время пропитаться Божьим светом и отдать все. Un ja jūs jūtat, ka kaut kāda tums ir sirdī, tad tagad ir laiks piepildīties ar Dievu gaismu un atdot visu tums Dievam. Andrej, ne spaļ. Andrej, tu... ok. Я открываю сердце дверь, оставляю страх и боль потерь. Пусть дождь любви омоет душу, свет исцеляющий так сердцу нужен. Это моет сердце от насилия, он исцелит меня от лжи и бессилия. И пусть река любви очистит душу, твой свет живой так сердцу нужен. Через разум мысли проходит свет, исцеляя от горечи, боли и бед. Проникая в дух, исцеляющий свет разрушает тьму и предательство свет, исцеляющий свет. Через разум и мысли проходит свет, исцеляя горечи, боли и бед. Проникая в дух, исцеляющий свет разрушает тьму и предательство свет, исцеляющий свет. Исцеляющий свет. Чтобы обиду простить, оскорбление забыть, чтобы в радости жить, быть способным любить, нужен свет. Исцеляющий свет. Чтобы милость дарить и зло не таить, чтобы друга опять после боли принять, все равно доверять, когда сил нет прощать, нужен свет. Исцеляющий свет, исцеляющий свет. Через разум и мысли проходит свет, исцеляя от горечи, боли и бед. Проникая в дух, исцеляющий свет разрушает тьму и предательство след. Исцеляющий свет. Через разум мысли проходит свет, исцеляя горечи, боли и бед. Проникая в дух, исцеляющий свет разрушает тьму и предательство свет. Исцеляющий свет. Исцеляющий свет. Исцеляющий свет. Иисус мой свет. Я молюсь о том, чтобы Твой свет, Господь, исцелял наши сердца, наш ум, наш дух. Es lūdzu, kungs, lai Tavu gaismu dziedina mūsu garu, mūsu dvēseli, mūsu prātu. Господь, даже если какая-то ложь уже проникла в нас, ja pat kādi meli ir iekļuvuši mūsos, мы просим Тебя о Твоей милости. Mēs lūdzam par Tavu žēlastību. Зажги Твой свет, и пусть всякая ложь уйдет из нас. Iededz savu gaismu, lai visi meli aiziet. Из нашего сердца, из нашей жизни. No mūsu dzīves, no mūsu sirdīm. Из нашей семьи, из нашей церкви. No mūsu ģimenes, no mūsu draudzes. Боже, пусть Твой свет горит. Lai Tava gaisma deg, kungs. Пусть наше упование будет прежде всего на Твоем слове. Un, lai mūsu paļāvība ir uz Tavu vārdu. Не на наших мнениях. Nevis uz mūsu domām, на Твоем слове. Viedokļiem, bet uz Tavu vārdu. Дай нам быть всегда открытыми для исправления. Lai mēs esam būt atvērti pārvērtībām. Для коррекции. Коррекцijām. Во имя Иисуса Христа. Jēzus Kristus vārdā. Аминь. Amen. И песня... Я ее пою везде.
Я у вас ее тоже пела, но она вот интересна, она не теряет своей актуальности. Un ir dziesma, kuru es arī pie jums jau dziedāju, bet tā nezaudē savu aktualitāti. Песня сломлен милостью. Dziesma salausts, žēlastības salausts. Может помните ее? Varbūt atceraties viņu. Приятно. Ļoti patīkam. И вот интересно, я даже не замечала сразу, там есть такие слова. Es pat varbūt neievēroju, ka ir tādi vārdi. Ну, про милость мы уже говорили. Par žēlastību mēs runājam. Там есть такие слова, я живу в твоей стране. Un tur ir vārdi, es dzīvoju tavā valstī. И когда я пела в разных местах, kad es dziedāju dažādās vietās šo dziesmu, даже в разных странах, pat dažādās valstīs, люди почему-то обращали внимание на эту строчку. Un cilvēki pievērsa uzmanību šai rindiņai. Хотя я ее обычно проходила мимо. Un tā parasti kaut gan es to kaut kā palaidu garām. Одна девушка в Израиле. Viena meitene Izrēlā. Она сама не еврейка, а вышла замуж за еврея. Viņa pati nav ebrejiete, bet viņa apprecējās ar ebreju. Приехала жить в Израиль, ей там было сложно. Viņa atbrauca uz Izraeli dzīvot, un tur bija sarežģīti. Сложно было адаптироваться. Sarežģīti bija adaptēties. Ну, через эту песню Бог ей обратился. Un, и сказал, ты, ну, я живу в твоей стране, то есть, ну, ты живешь в моей стране. Un Dievs viņai teica, caur šo dziesmu, es dzīvoju tavā valstī. И этот вопрос адаптации как-то ушел. Un šis adaptācijas jautājums kaut kā aizgāja. Когда у нас начались события в Украине, kad mums sākās šie notikumi Ukrainā, вот эта строчка тоже, я живу в твоей стране, она стала очень актуальной. Un šī rindiņa, es dzīvoju tavā valstī, она ожила. Tā kļūt dzīva. Знаете, даже как, ну, как в Писании, мы иногда читаем что-то, ну, прочитываем. Kā rakstos mēs lasam dažreiz vairākas reizes. А потом какое-то слово или какая-то фраза, о, да как, я ж не была тут раньше. Un kaut kāda frāze vai vārds uzrunā tev, kur to kādreiz nebija pamanījis. И вот эта песня, она уникальная, наверное, тоже. Un šī dziesma arī unikāla ir. Я написал мой друг. Šo dziesmu uzrakstīja mans draugs. Тоже, который очень много прошел. Kurš arī daudz, kam ir gājis cauri. И я верю, что вот даже сейчас, когда я буду петь, Бог что-то новое для вас скажет. Un es ticu, ka tagad, kad es dziedāšu, Dievs kaut ko jaunu jums teiks. Главное, только откройте сердце. Galvenais, atveriet savus sirdis. Принимайте его милость, его благодать. Pieņemiet viņa mīlestību, viņa žēlastību. Это исцеляет нас. Tas mūs dziedina. Пусть вы будете сломлены Божьей милостью, чем какими-то обстоятельствами. Labāk, lai Dieva mīlestība jūs salauž nekā Dievu žēlastību salauž nekā kaut kāda apstākļa. Вот даже сейчас я чувствую, я не даю микрофон поставить. Вот даже сейчас я чувствую физически себя не сильно, но я уже говорила. Но мой дух. Mēs tagad arī sev nejūtu kā fiziski spēcīgu. Но я чувствую, вот мой дух он настолько милость Божией благодатью окутан, это невероятно. Un es ticu, ka mans jūtu, ka mans gars pilns ar Dievu mīlestību un žēlastību. И, наверное, подобные дилеммы мы часто переживаем в нашей жизни. Un šādas dilemmas mēs mūsu dzīvē bieži vien pārdzīvojam. Земными глазами мы видим одно. Ar zemes acīm mēs redzam kaut ko vienu. А в духе вообще другое. Bet garā kaut ko pavisam citu. В Украине война. Ukrainā ir karš. А церковь поднимается. Bet draudze ceļās. Это возможность говорить. Я верю, что вот что-то для вас лично, для вашей жизни. Un es ticu, вот Бог что-то скажет. Dievs kaut ko teiks jūsu dzīvē. Поэтому открывайте сердце. Tāpēc atveriet savu sirdis. Сломлен милостью и любовью спасен. Для тебя открыт, я в тебя влюблен. Твоим воздухом и дыханием опьянен. Я в твоей стране подожжен твоим огнем. Сломлен милостью и любовью спасен. Для тебя открыт, я в тебя влюблен. Твоим воздухом и дыханием опьянен. Я в твоей стране подожжен твоим огнем. За тебя держусь, никуда не отпущу. Я к тебе стремлюсь, за тебя держусь.
за тебя держусь, никуда не опущу. Я еще коснусь, я еще в тебя влюблю. За тебя держусь. Иисус, за тебя держусь. На твоих холмах и в твоей живой воде я дышу тобой, растворюсь в тебе. И в твоих лучах, в твоем праведном дожде, выкуплен тобой, я живу в твоей стране. За тебя держусь, никуда не отпущу. Я к тебе стремлюсь, за тебя держусь, за тебя держусь, никуда не отпущу. Я еще коснусь, я еще в тебя влюблюсь. За тебя держусь, не отпущу. Я к тебе стремлюсь, за тебя держусь, за тебя держусь, не отпущу. Я еще коснусь, я еще в тебя влюблюсь. Я еще коснусь, я еще в тебя влюблюсь. Я еще коснусь, я еще в тебя влюблюсь, тебя влюблюсь, Иисус. Мы же славим Тебя за Твою милость. Славим Тебя. Милость и благодать, которые окружают нас. Мы славим Тебя за Твою милость и за Твою жалость. Несмотря на все то, что происходит в нашей жизни. Neskatoties uz visu, kas notiek mūsu dzīvē. Плохого или хорошего. Labs vai ļauns. Твоя милость окружает нас. Tavu žēlastību tā ir mums visapkārt. Slāvim Tebā. Mēs slavējam Tevi. Amen. Amen. Ещё пару песен спою. Un vēl dažas dziesmas noziedāšu. Вы знаете, для меня каждая песня это какая-то история. Un katra dziesma priekš manis tā ir kā tāds stāsts. Я вообще стараюсь осознанно подходить к выбору песен. Я осознанно подхожу к выбору песен. Es apzināti pieeju dziesmu izvēlei. И следующая песня. Un nākošā dziesma. Я написал один человек, который значимый в моей жизни. Un tu uzrakstīsi viens cilvēks, kurš ir nozīmīgs manā dzīvē. И знаете, Бог ставит нам в нашу жизнь определенных людей, которые влияют на нас. Un Dievs mūsu dzīvē ieliek cilvēks, kuri ietekmē mūs. Я, наверное, уже говорила вам, например, одним из таких людей был для меня Алексей Ледяев, хотя он понятия об этом не имел. Viens no šādiem cilvēkiem manā dzīvē ir bijis Aleksejs Ļidjajevs, kaut gan viņš par to viņam nav pat nojausmas. Просто потому, что когда меня родители не пускали в церковь, мне друзья приносили его кассеты, и я наполнялась Божьим словом. Un kad mani vecāki nelaida mani uz draudzi, tad draugi man atnes viņu ieraksts, un es varēju piepildīties ar Dievu vārdu. И тогда это держало меня. Un tas mani turēja. Я ночами слушала эти проповеди. Es naktīs klausījos šos prediķus. А потом с квадратной головой шла на занятия. Un pēc tam no rīta gājas uz skolu. Но зато мой дух был такой большой и Un, kaut gan bija pusaizmigus, bet garā es biju spēcīgi. И таких людей, знаете, вот бывает много в нашей жизни. Un šādi cilvēki ir daudz mūsu dzīvē. И это все нужно очень ценить. Un to visu vajag novērtēt. Уважать и почитать. Cienīt un
уважать и почитать. Ценит и годит. И одним из таких людей был для меня человек, которого звали Игорь Иванов. Un viens no šādiem cilvēkiem, kurus sauc Igors Ivanovs. 15 лет, когда мне было. Kad man bija 15 gadu. Я попал в ту церковь, в которой вот я до сих пор. Es biju nokļūtajā draudzē. Да. Ну я была ещё до того верующая, просто так получилось, что я перешла в церковь. Šobrīd esmu un я услышала это поклонение. Un es dzirdēju šo pielūgsmi. То, когда весь твой дух переворачивается. Tādu, ka весь твой дух внутри. Вау. Viss mans gars atsaucās tam. И это не просто песня, это что-то очень гораздо большее. Un tas nav tikai dziesma, tas ir kaut kas daudzkārt vairāk. И этот человек тоже повлиял на мою жизнь. Un šis cilvēks arī ietekmēja man dzīvi. Тем сердцем, которое у него было, тем открытым, искренним сердцем. Ar šo atvērto un atklāto sirdi, kas viņam bija. Эти песни, которые ты просто переживаешь невеса, когда ты слышишь их, когда поёшь их. Un šīs dziesmas, kad tu dziedi viņas vai dzirdi, tu vienkārši piedzīvo debesu klātbūtni. И не всё было гладко, были некоторые там шероховатости в его жизни. Un ne viss bija tā gluda, bija, protams, kaut kādas lietas arī viņa dzīvē. Но есть огромный плод, который и в моей жизни, и в жизни многих людей. Un ir milzīgs, tā teikt, daudz augļu gan manā dzīvē, gan citu cilvēku dzīvē. Месяц назад он умер. Mēnesis atpakaļ viņš nomira. И, ну, для многих это было стрессом определённым. Стресс для многих это был. Nā, daudziem tas bija stress un pārdzīvojums. Un он не был старым. Viņš nebija gados vecs. 50, по-моему, это было так. Varbūt 50 gadu. Просто произошёл несчастный случай. Notika nelaimes gadījums. И из-за того, что ну, не у всех отношения было, скажем так, светлое к нему. Не visiem bija gaiša attieksme pret viņu. Разделились тоже лагеря, как Украина, Россия, да? Ну, sadalījās tagad divas nometnes, Ukraina un Krievija. Разделилось мнение там за Игоря, против Игоря, за его творчество, против его творчества. Un sadalījās šie tā kā viedokļi par viņa radošo darbību vai pret. Но я знаю, когда Бог действует через человека. Es zinu, kad Dievs, tad, kad viņš darbojas caur cilvēku. Это помазание. Tas ir svaidījums. Бог даёт этот плод. Dievs dod šo augļu. И те плоды, которые уже были, нельзя сказать, что не было плодов. Tie augļi, kas ir bijuši, tie augļi ir, un nevar pateikt, ka viņi nav bijuši. Вот я перед вами, я отчасти плод этого служения. Un es esmu jūs priekšā, un es esmu daļēji arī auglis šai kalpošanai. И почтение должно быть. Un godam ir jābūt. В любом случае. Cīņai, jebkurā gadījumā. И я могу сказать, да, я почитаю Игоря Иванова и его влияние на мою жизнь. Un es godinu, atdot godu šim Igoram. Un, и нам нужно также не забывать тех людей, которые Бог давал нам в нашу жизнь. Un to, ka viņš ietekmēs manu dzīvi, neaizmirst šos cilvēkus. Я пела и раньше его песни. Es arī agrāk dziedāju viņa dziesmas. Но сейчас пою еще с большим осознанием. Un tagad es dziedu tās ar vēl lielāku apziņu. Знаете, вот последнее, что я скажу перед тем, как буду петь. Pēdējais, ko es teikšu pirms dziesmas. Знаете, когда человек какой-то, ну, допустим, согрешает. Teiksim, cilvēks sagrēko. И это видно. Un tas ir redzams. Бог может простить и забыть. Dievs var piedot un aizmirst. А люди не забывают и не прощают. Bet cilvēki to neaizmirst un nepiedot. Именно в этом проблема. Un tieši tā ir problēma. Не у него с Богом. Nevis viņam ar Dievu. А то, что мы не можем забыть. Bet to, ka mēs nevaram aizmirst. Давид, он тоже накосячил достаточно. Да, arī Dāvids, viņš daudz visādas nepareizas lietas sastrādāja. Но Бог не поставил на нём крест. Bet Dievs viņam nepārvilk krusta pāri. Иисус, он назван сыном Давидовым. Un Jēzus. Иисус, сын Давидов. Jēzus, Dāvida dēls. Excuse me. Извиняюсь. Я спою песню его, Игоря. Un es izpildīšu tagad Igora dziesmu. Одну или две сейчас какую найду. Так. Я просто тут немножко каша.
Ты стой пока. Да. Одну нашла, окей. Пожалуйста, сразу. Твоя стрела сердце обожгла, живая истина в меня вошла. Я цель твоя, и ты настиг меня. Я жить хочу на линии огня. Твои слова покров, твои слова любовь, твои слова огонь, мой хлеб и моя соль. Пронзает стрелы тьму, обиду вину, пронзает страх и боль. Твоя стрела любовь, слова как меч, но продолжают течь до глубины духа и души. Найти одну песню его же. Андрей, там не меняй настроечки. О, я нашла. Я нашла. Atradu vēl vienu viņa dziesmu. Океан Божьей любви. Arī par Dievu mīlestību. Скрывайте глаза, принимайте от Духа Святого сейчас. Это песня хвалы, словно птица парит в небесах. Твоя жизнь, как река, мое сердце течет, и душа поет для тебя.
Это песня любви, как весенний родник, как любви водопад. Твоя жизнь, как река, в мое сердце течет, я вдыхаю любви аромат. Океан Божьей любви, нет начала в нем и нет конца. Океан Божьей любви, безусловной любви. Начало в нем и нет конца. Океан Божьей любви, безусловной любви Отца. Любви Отца. Это песня хвалы, словно птица парит в небесах. Твоя жизнь, как река, в мое сердце течет, и душа поет для тебя. Это песня любви, как весенний родник, как любви водопад. Твоя жизнь, как река, в мое сердце течет, я вдыхаю любви аромат. Океан Божьей любви, нет начала в нем и нет конца. Океан Божьей любви, безусловной любви Отца. Океан Божьей любви, нет начала в нем и нет конца. Океан Божьей любви Отца. Океан Божьей любви, безусловной любви Отца. Я думаю, вы знаете эту песню, которую я спела. Этого автора, в принципе, поют песни
по всему миру. Там, например, ранами его вы исцелились, мы исцелились. Тоже этот автор. Un šī dziesma, kur... Ranami его исцелились, ранами его исцелились. Viņa brūcēs mēs esam dziedināti. В общем, к чему я говорю, что важно почтение к тем людям, ir svarīgi, ir šī, cieņa pret tiem cilvēkiem, через которых Бог что-то делает в вашей жизни. Caur kuriem Dievs dara kaut ko jūs dzīvē. Начиная от родителей, sākot no vecākiem, и пастора, мацītāji. Всякое в жизни бывает, мы иногда меняем церкви, меняем города, место жительства. Ir reizes, kad mēs mainām draudzes vai dzīves vietas. Но если этот человек у вас в прошлом остался в другом городе там. Ja šis cilvēks jūs ir palicis jūs pagātnē, tā kā или, как я citā говорила, pilsēnā. Как я говорила, Игорь, он умер, сейчас его нету на этой земле. Un, kā es saku, Igors, viņš nomiris ir, un viņš nav vairs uz šīs zemes. Но почтение должно оставаться. Bet cieņai jāpaliek. Это тоже одно из важных вещей, которые я хотела сегодня донести. Un šī ir viena no svarīgām lietām, ko es gribēju šodien arī līdz jums atnest. И последняя песня. Pēdējā dziesma. В тему об Украине. Par Ukrainas tēmu. Я хочу спеть на украинском языке. Es gribu nodziedāt ukraiņu valodā. Я буду ее петь первый раз, извините. Es viņu dziedāšu pirmo reizi. Если я вдруг что-то забуду слова. Ja es aizmirstīšu kādus vārdus vai melodiju. Главное, дух почувствуйте. Bet garu sajūtiet. Точнее, я ее пела уже, но я пела, мы большой толпой стояли. Толпа большая была. Liels pulls bija. Была в центральном парке Киева молитва за Украину. Центральная Киевс парка была лукшин пар Украину. Кстати, еще одно свидетельство, что происходит на Украине. Vēl viena liecība, kas notiek Ukrainā. Власти больше откликаются на то, чтобы массовые мероприятия были вот молитва за Украину и тому подобные вещи. Un varas iestādes ir atvērtas, lai vairāk būtu šādu publisku pasākumu, kur notiek lūkšanas par Ukrainu. Это происходит на открытых площадках. Un tas notiek atklātos laukumos. На площади uz laukumiem. В парках. Паркос. Когда еще Майдан был, я пела на Майдане. Kad bija Майданс, es dziedāju Майданā arī. Протестантам дали время. Протестантам. Ну, там обычно просто греко-католики. Tur ir grieķi katoļi. Там они обычно молились, а тут протестантам дали время. Un... Ну? Протестанты что? Ну, я... Харизматы, короче. Да, харизматам дали возможность петь. Я дал ей дзедать. И там пару недель назад была молитва в парке, в центральном парке Киева. Была лукшин пару недель назад в Киеве, в парке. Открытая сцена. Отвертая скатове. Все могли слышать. Visi varēja dzirdēt. И вот мы там пели эту песню. Un mēs dziedājām šo dziesmu. Вот несколько исполнителей. Vairāki izpildītāji. Это было круто. Tas bija ļoti forši. И да что ж такое? Там такие слова. Забывая прошлое. Aizmirstot pagātni. Боль, обид и там. Aizvainojums, sāpes un все вопросы и сомнения. Visus jautājumus un šaubas. То, что не в силах изменить. То, ko nav iespējams mainīt. Оставляй все слова, что я не договорил, все недопетые песни. Visas neizdziedātās dziesmas, nepateiktie vārdi, viss paliek. Оставляем ошибки, которые нас тянут назад. Atstājam kļūdas, kas mūs velk atpakaļ. И это победа в нас. Un tā ir mūsu uzvara, mūsos. Победа по-украински перемога, чтобы понимали, о чем речь. Узвара украински перемога. И вот когда мы оставляем это все, это перемога, это победа в тебе и во мне. Да, ir uzvara manī un tevī. Сердце радуется, люби и живи. Сердце priecājas, dzīvo un priecājas. Mīli un dzīvo. Выходи за границы теории. Izeji ārpus teorijas robežām. Потому что ты творишь историю. Jo tu veido vēsturi. Ну вот такая песня сейчас ещё тут. Lūk tāda dziesma. И победа это судьба свободных. Un uzvara tā ir brīvo cilvēku liktenis. Солнце взойдёт всё равно.
Saule uzliks vienalga. Даже через тучи недоверия. Pat caur neusticības mākoņiem. Оно будет нести тепло. Tā nesīs siltumu. И мы обращаемся к небу. Mēs vēršamies pie debesīm. И пусть ведёт нас вечный Бог. Un lai visvarenais Dievs. Пусть ведёт нас вечный Бог. Lai mūs ved varenais Dievs, mūžīgais Dievs. И тогда мы в победе. Un tad mēs esam uzvarā. И тогда мы побеждающий народ. Un tad mēs esam uzvaroša tauta. Такая песня сейчас я. Lūk tāda dziesma. Вы, кстати, можете подняться уже. Уже тут есть где подпевать. Даже не понимаю украинского языка. Jūs varat celties pat kājās, jo šeit ir vietas, kur dziedāt līdzi, pat nepazīstot, nezinot ukraiņu valodu. Андрей, ты сразу погромче так, чтобы все вот эти моменты были слышны, хорошо? Можете подниматься и молиться за Украину начинать. Varam sākt lūgt par Ukrainu arī. Забуваючи минуле, біль образ та сум душі, всі питання та вагання, що не в силах сам змінить, ті слова, що не сказав ти, всі недоспівані пісні, помилки, що по життю нас. Доганяли інколи Це перемога, мій друже, в тобі Серце радіє, кохай та живи За межі теорії Ти сам твориш історію З неба пролється цілюща вода Знову воскреснуть любові слова За межі теорії Ти сам твориш історію Перемога доля вільних Сонце зійде все одно Серед хвилі недовіри Зберігаючи тепло І звертаючись до неба Хай веде нас вічний Бог, переможці вже не судять, бо переможний ми народ. Це перемога, мій друже, в тобі, серце радіє, кохай та живи за межі теорії. Ти сам твориш історію. Неба пролється цілюща вода, знову воскреснуть любові слова за межі теорії. Ти сам твориш історію.
дуже в тобі, серце радіє, кохай та живи за межі теорії. Ти сам твориш історію, з неба пролється цілюща вода, знову воскреснуть любов і слова за межі теорії. Ти сам твориш історію. Алілуя. Слава Богу за Україну. Я не буду говорити слава Україну, а слава Богу за Україну. Амен. Єсть Христа, да ми святом, що землі. Ми святом, що землі, але єсть Христа, дат нам мир. Let not mir, let not mir, lai mums nav kaut kādu viedokļu, varbūt, kas aizstur to, lai mums nav kaut kādu vārdu, mums mūtos, kas aizstur to visu, lai mēs, kungs, būtu tie avoti, kungs, kas atnes dzīvību, gan mūsu zemē, gan svešā zemē, Jēzus vārdā, lai atnāk dzīvība, lai atnāk mirs, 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 visās sirdīs, lai Jēzus, kas vēl nekam netrūks nekas, Jēzus vārdā, amen. Nebūt nehvāt, nehvāt, amen, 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 Jēzus vārdā, mirs, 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 mirs. Mirs. Покой, покой, покой. Mirs. Amen. Amen. Mirs. Mir. Un mēs svētam šo dargo meiteni, šo dargo trauku, ko mums Dievs ir devis Milānu, ja mēs svētam. Мы благословляем Милану. Jēzus vārdā. Во имя Иисуса. Lai atnāk jaunas radošas idejas, lai atnāk radošas iespējas. Lai viņi patiešām ir kā Debora. Как Дебора. Lai viņi kā Debora, kas dzied jaunu dziesmu, šo miera dziesmu, kas ved tautu ārā no nemieru, ieved mierā. Mēs Tev pateicamies, kungs, mēs Tev pateicamies, kungs, un lai viņai apkārt paceļās vīri, kas varbūt vēl nav pacēlušies. Lai šie baraki, lai tie, kas iet pakaļ, kungs, lai viņas dziesma paceļ drosmē vīrus, Jēzus vārdā, un lai atnāk miers, lai šīs dziesmas nes mieru un prieku un taisnību. Debes valstī. Tā būs debes valstī. Cārstu nebiesnumā, tā būtu nebiesnēja cārstvā. Amen. Es pat šo šūpļu dziesmas, es pat gribētu dzirdēt latvisku, ne? Eci, kalibēļņi, ja bez sadovojstiem slišala no latviskam. Amen. Varbūt tas būs vēl viens projekts. Možda tā būtu šo viens projekts. Drusku apsēdies. Es gribu vienkārši tev pateikt, kas būs. Jā, možeš prisēst, ja хочу сказать, что будет. Mums 23. Datumā. 23. Числа. Tas ir trešdien. Это в среду. Otrdien. Otrdien. Mums būs ciemiņš. К нам будет приедет гость. Lūdzu, zvani visiem, saki, aicini. Приглашаю всех. Мацитес no Armēnijas. Приедет пастор из Армении. Viņš nav no jaunās paudzes. Он не из нового поколения. Mums ir arī jaunā paudze no Armēņu mācīt, nu no Armēnijas mācīties. Есть также из Армении. Viņš ir tāpēc, ka atbrauc, bet mums brauc ciemos cits. Но есть и другой пастор. Viņš esot bijis jau Latvijā. Который приедет, и он был в Латвии уже. Viņš būs arī jaunā paudze Rīgā pārsdraudzēs. Он будет в некоторых церквях в Риге тоже будет он. Bet tas nav tikai kā uz jauno pauzi, es vienkārši, nu, mūsu telpas izmanto, vai ne? Un nākam mēs un draugi, paziņas, ko tik var uzaicināt. Ты можешь пригласить любого, это не так, что только церковь новое поколение. Viņam ir tāda dāvana uz dziedināšanu. У него есть дар на исцеление тоже. Dvēseli dziedināšanu. Исцеление души. Un ja kāds ir kaut ko dzirdējis par tādām lūkšanu istabām, tad... Если кто-то слышал о молитвенных комнатах, что-то такое... Tas nāk, no, liekas, no Amerikas tāds. Un tad viņš prihod. Tur arī tajā tādā kustībā ir iekšā. Tā kā otrdien būs vajadam... īpaša diena. Un es tā ceru, ka vēl Milāna ar te būs, varbūt te mums būs arī īpaša slavēšana. Ja domāju, šo Milāna tuži zīst būt starptautisks pasākums. Поклонение, и это будет международное Vēl es gribu tev atgādināt, ka 26. Tas ir piekdiena. Ir visla, ir Kurzemes lūkšana. 26. Pētnicu. Kurzemes lūkšana. Kurzemskai malītva. Ja tu gribi braukt līdzi uz Talsiem, uz Kurzemes lūkšana, kas ir diezgan svarīgi. Если ты хочешь поехать в Курзем, на Курземскую молитву в Талсы. Tad, nu, pasaki Katei. Тогда скажи Кате. Ну, vai kādam vēl ten, nu, kad tu gribi braukt. Еще кому-то, что ты хочешь vai ехать. Egilam. Или Egilsu. Varbūt varam kaut kā mēs visi vairāk cilvēku aizbraukt. Varbūt tev ir vēl kāds, kas ir līdzi aizbraukt. Может, есть еще кто-то, кто хочет с тобой съездить. Saprot, lai nebūtu kara, lai nebūtu lietas, ir laicīgi jālūdz.
Чтобы не было войны, надо своевременно молиться. Un tad, kad tu kādreiz atliec lūkšanas vietā, vai man tur kartupeļi jāmizo, man lūkšanas vietā, man veša jāmazgā, man tur vēl kaut kas jādara. Надо белье стирать или картошку. Tas ir tik neatliekam. Это так, ну... Man logi срочно. Jāmazgā mājai. Надо окна чистить дома. Dārziņš jārok. Или сад копать. Zini, kad atnāk karš, tad vairs tas nav svarīgi. Когда приходит война, тогда это не актуально уже. Tā kā Milana teica, ar rokas somiņu. Как Милана говорила, с ручной сумочкой. Tava dzīvība. Твоя жизнь. Un rokas somiņu. И сумочка. Un viss. И все. Ja? Bet ir laiks, kad mēs varam lūgt. Но есть время, когда можем молиться. Stiprināt sevi. Укреплять себя. Nostiprināt zemi, kur tu esi. Укреплять землю, в которой ты живешь. Un zini, tas ir tāpatās. Это так же. Ja tur, kur lūdz bumbas, nekrīt. Если там, где молятся, не падают снаряды. Ja zemi, kas daudz lūdz. Если в земле есть много молитвы. Tad tur arī nenotiek kaut kāds lietas. Там не происходят какие-то вещи. Saprot? Понимаешь? Tāpēc esam mēs tie cilvēki, kas lūdzam, ja? Будем этими людьми, которые молятся. Un tādā veidā. Es gribētu tagad, mums tās mazāks pulciņš mēs tā esam. Мы такой небольшой численный, нас немногочень много здесь. Tāpēc es šodien gribu pateikt. Поэтому я хочу сегодня это сказать. Un šo to tagad var neierakstīt, ja? Tagad izslēdz ārā to ierakstīt.